Now the lifting of the head and the pelvis can be seen like sort of learning aid. Поднятие головы и таза можно рассматривать как вспомогательные средства обучения. Sometimes when children learn to ride a bicycle, they have something called stabilizers first. Иногда, вы знаете, когда дети учатся кататься на велосипеде, им дают трехколесный велосипед или велосипед с маленькими колесиками. They help them to give them the extra confidence for balancing. Эти колесики дают им ощущение, комфортное ощущение дополнительного равновесия. And then there comes the point, of course, when the stabilizers can be removed and the child can still cycle. И, конечно, в определенный момент в этих колесиках отпадает необходимость, и ребенок уже спокойно едет на велосипеде. So you could see the lifting of the head and the pelvis as a sort of stabilizer. То есть в данном случае можно рассматривать поднятие головы и таза как вот такие дополнительные колесики. And gradually, when the body understands, we don't need those anymore. И когда тело это поймет хорошо, то необходимости в этих движениях не будет. So please put your arms out again, have your legs bent. Поэтому, оставляя ноги согнутыми, пожалуйста, раскройте руки. Start off rolling the arms in one and then the other direction first with the stabilizers and see if you could just lift them. И начинайте то же самое движение рук в одну и в другую сторону, используя дополнительные колесики, а потом посмотрите, не можете ли вы обойтись без них. With them lying on the floor, does the body still remember how to support the arms? И помнит ли тело, лежащее на полу, как поддерживать руки? Maybe it's clear to you in one direction and not in the other, so you say you're using one stabilizer. Может быть, вам будет ясно, как проводить это движение в одном направлении, а в другом не ясно, поэтому вы использовать будете только колесико с одной стороны. And an interesting question that may help you. И один интересный вопрос, который вам может помочь. Is the question of what happens to the length of the back and the front. Это вопрос о том, что происходит с длиной у вас по спине и по передней части тела. Does the length of the spine change in the course of this movement? Меняется ли в процессе этого движения длина вашего позвоночника? And when would you feel your spine getting longer and when would you feel your spine getting shorter? И в какой момент ваш позвоночник удлиняется, а в какой укорачивается? And fewer stabilizers are being used. Я вижу, что вы меньше и меньше используете вспомогательных средств. And again, leave it alone for a moment and rest. И теперь давайте отдохнем. And it's okay to yawn. И вы вполне можете зевать. It's just a sign that your brain's working quite hard. Это просто признак того, что мозг интенсивно работает. And needs from time to time a bit of extra oxygen. И время от времени нуждается в дополнительном кислороде. It's also a sign of relaxation. А также это признак расслабления. And please bend your legs again. Еще раз согните ноги. And take your arms out to the side again. Руки раскрываются в стороны. And this time stay with the movement of the rolling of the arms backwards. А теперь мы будем проделывать только движение рук назад. The new direction. В новом направлении. And do it if you want to lift the pelvis, if that helps, that's fine. But ask yourself what's going on in the small of your back.
И если вам нужна поддержка поднимающегося таза, пожалуйста, можете делать это, но при этом задавайтесь вопросом, что происходит у вас с нижней частью спины. And what's happening under the shoulder blades? И что происходит у вас под лопатками? Do they lift off the floor? Do they come closer towards the floor? Поднимаются ли они над полом или наоборот прижимаются к нему? Just explore the one direction and also be curious about any sensation when you return to home base. Поэтому проследите за движением в одном направлении и обязательно отслеживайте свои ощущения, когда руки возвращаются в нейтральное положение. Never neglect the return movement. Ни в коем случае не упускайте из виду обратное движение. It's as loaded with information as the outgoing movement. Оно дает так же много информации, как и направление первое. If someone had their hand in your lower back, what could they feel? Если бы вам кто-нибудь подложил сейчас руку под низ спины, что бы этот человек почувствовал? So please don't lift the pelvis anymore, otherwise we can't feel it. Пожалуйста, больше не поднимайте таз, а то мы ничего не почувствуем. Just roll your arms up. Просто покачивайте, перекручивайте руки вверх и в обратное положение нейтральное. And again, leave the movement alone. Lengthen your legs and lengthen your arms alongside the body. Достаточно, давайте выпрямим ноги и руки. And just scan your contact with the floor and notice if you get yet a different sensation, different feedback. Опять просмотрите ощущения от контакта с полом и посмотрите, нет ли в этом новых ощущений. And please put your arms out again at the same level. Keep your legs long. Теперь ноги остаются лежащими на полу, и руки, пожалуйста, поставьте в сторону. And roll your arms again in the direction behind you. И опять руки скручиваются в сторону стены, находящейся сзади вас. And ask yourselves, are your heels, your legs aware that something's happening with the arms? И спросите себя, знают ли ваши пятки о том, что происходит с руками? Are your feet doing anything? Делают ли что-нибудь ваши ступни? Is there any kind of tiny movement in your ankles that you have not been aware of before? Есть ли какое-нибудь маленькое движение в ваших лодыжках, которое вы не ощущали раньше? That you suddenly think, well, might be relevant to the ease of the movement. И внезапно вы можете подумать, а может быть, оно тоже имеет какое-то отношение к легкости этого движения. Please roll your arms in both directions, backwards and downwards. Пожалуйста, начинайте вращать руками в оба направления, назад и вперед. And make it fairly quick. И сделайте его немного побыстрее. And just feel what's going on with your legs. И при этом чувствуйте, как это движение отзывается в ногах, Your feet. в ваших ступнях. Any kind of change of contact of the floor behind your heels. А также в изменяющемся контакте с полом ваших пяток. And don't forget your chest, your sternum. И не забывайте про вашу грудь, про ваши ключицы и грудину. And your spine and lower back. И ваш позвоночник и низ, нижнюю часть спины. Please leave it alone. Достаточно. Again, there are lots of things happening with feet. Опять же, очень много что происходит с ногами.
Some people may not have felt anything yet, and other people have felt a lot. Может быть, кто-то еще не все прочувствовал, но многие уже почувствовали достаточно много. So please keep your legs long. Поэтому ноги остаются лежащими на полу. And of course there's always a frustration for those who haven't felt anything, that they haven't felt it. И, конечно, те, кто ничего не почувствовал, могут быть расстроены. And you may go home and try these movements and suddenly feel nothing. Потому что вы можете поехать домой, попытаться сделать это движение, и вдруг вы не чувствуете ничего. Even if you felt something here. Даже если вы чувствовали что-то, находясь здесь. In that case, you can do something very simple. В этом случае вы можете проделать очень простую вещь. You can decide what movement you will be putting in your feet. Вы можете решить, какое движение вложить в ноги. We can either point our feet downwards like belly dancers do. Please do that. Мы можем либо направить мыски ног вниз, как будто мы танцуем на кончиках пальцев. So make both your feet point downwards. Укажите пальцами ног вниз. That means the toes are pointing downwards. То есть показывают вниз мысочки. Okay, and do that a few times so we are clear about the movement. И сделайте это движение несколько раз, тем, чтобы нам движение стало привычным. Okay, then we can do the opposite. We can bend our feet at our ankles so the toes are like pointing to the ceiling. А теперь мы можем сделать противоположное движение. Мы можем носочками пытаться показать в сторону потолка. So do that a few times. Сделайте это несколько раз. Notice incidentally if you feel the movement of these feet somewhere else in the body other than the feet. И обратите внимание, чувствуете ли вы движение ступней, как оно передается в остальное тело. If you do a rotation movement in the feet, you feel something different again. Если вы начнете делать круговые движения, естественно, ощущение будет иным. So please just bend at the ankle. Поэтому только сейчас показывайте их туда-сюда. And then you could also decide not to move your feet. That would be a затем, third decision. Еще один вариант – это вообще не двигать ногами. So when you do something with your arms, you can make those three choices with your feet simultaneously. То есть, когда вы двигаете руками, вы можете выбрать один из вариантов движения с ногами. And I would like you to just explore by yourselves all the possibilities and combinations that you can think of. И попробуйте сейчас пройтись по всем возможным комбинациям, которые придут вам в голову. As you move your arms, roll them in one and in the other direction. Когда вы скручиваете руки то в одну, то в другую сторону, You can combine the pointing and the bending of the foot. вы можете объединять это движение с вытягиванием и наоборот как бы приближением к себе мысочков. With deliberate movement of your feet. С вот таким намеренным движением ног. And again you will come up with an answer of what is the most helpful. И, конечно, вы выберете для себя наиболее приемлемый вариант. Наиболее полезную комбинацию. So please do it by yourselves. Take a few moments. Пожалуйста, некоторое время поэкспериментируйте сами. It's like you are back in your own house and you're trying to recapture some of the things you have been doing. Как будто вы вернулись к себе домой и пытаетесь вспомнить некоторые из движений, которые мы проделывали здесь. Please don't lift the head so you really have your sensory channels open for your feet. Пожалуйста, не поднимайте головы с тем, чтобы у вас все сенсорные ощущения концентрировались на ногах. And think of all combinations possible. И при этом продумайте все возможные комбинации. Which also will mean you don't move the feet at all. Одна из возможных комбинаций это что вы вообще не двигаете ногами. And let both feet do the same thing. И при этом обе ноги должны делать одно и то же. For the time being anyway.
Во всяком случае, пока. And be curious how the contact with your floor changes in the course of doing these combinations. Полюбопытствуйте, как в процессе ваших исследований меняется контакт с полом. It's like trying to find out if your feet and your arms have something in common. Это как будто мы пытаемся выяснить, есть ли что-нибудь общее между руками и ногами. And then when you have finished exploring or you don't want to anymore, that's fine, you just rest. И когда вы кончили свои исследования и немножко устали, вы можете отдохнуть. And please just come to sitting for a moment. Пожалуйста, сядьте. If you had to give a lecture on this little bit of research, what would you have to say? On what subject? On this little bit of research. Если бы вам сейчас нужно было прочитать лекцию по поводу ваших только что состоявшихся исследований, что бы вы сказали? Has anyone come upon something that they felt was relevant, curious? Кто-нибудь наткнулся на что-нибудь любопытное, интересное, важное? То есть, если, я думаю, что если мы столкнулись в какой-то части паралича, да? If we are treating paralysis. То есть, по возобновлению функции этой части мы могли бы начать за счет других частей. We could start by initiating movements in other parts of the body. Absolutely. Конечно. Absolutely. And again, thinking of, I have more than one person with multiple sclerosis. И у меня немало пациентов с рассеянным склерозом. It is of vital importance that we can make them feel these connections again. И очень важно, чтобы они почувствовали вот эту взаимосвязь с телом. I have one client who is in a wheelchair. У меня есть один клиент, который не встает с кресла коляски. But she is perfectly functional, able from the waist upwards. Но выше пояса она полностью функциональна. Her legs just didn't exist anymore for her in her awareness. В ее сознании ноги больше не существовали. And I started working with her just before Christmas. И я начала работать с ней вот незадолго до прошлого Рождества. And it's interesting that she suddenly has sensations again in her legs. И вдруг у нее появились ощущения в ногах. Because I helped her to feel those connections. Потому что я начала помогать ей чувствовать вот эту взаимосвязь. In her case, I started with the upper part of the body, the one she can feel. В ее случае я начала с верхней части тела, то, чего она чувствовала. And to the lower back, which she can feel as well. И с нижней частью спины, которую тоже она чувствовала хорошо. And I used, for instance, the rolling of the arms. И, например, вот это движение скручивания рук. To her first make her aware that it alters the contact of the lower back with the floor. Я использовала для того, чтобы она поняла, что это движение влияет на контакт нижней части спины с полом. And then, when she had her legs long, А потом, когда она вытягивала ноги, I began to follow with the feet the movements of the body that she was doing. Я начала как бы помогать двигать ее ноги в такт этому движению. And it was fascinating how I could suddenly feel that it wasn't me only doing the movement with the feet. И было ужасно интересно и радостно, когда я вдруг поняла, что не просто я за нее двигаю ноги, But that she had started doing it. но что она сама начинает делать это. Now she couldn't feel it, but she was doing it. Сначала она не могла это чувствовать, но она делала это. So I took my hands away. И тогда я убрала руки.
And she kept lifting her head and she saw her feet move. И она поднимала голову и видела, как у нее двигаются ноги. And it was very weird for her. И это было для нее очень странно. And she just carried on and carried on. И она продолжала и продолжала, Till she suddenly could sense it. пока она вдруг не начала чувствовать. Of course, it's a very long process. Конечно, это был длинный процесс. But for her, it was the first time in 2 years that she had some sensation, feedback from her legs. Но для нее это было впервые за 2 года, что она почувствовала что-то от своих ног. So with paralysis, it's a similar thing. Поэтому с параличом это похожая же работа. If you activate and work actively with a part that can move, Если вы активно работаете с частью, которая может двигаться, and you know for yourself what I would call an organic connection of this movement is to the body, но сами вы при этом понимаете, каково органическое распределение движения по телу, then you can start with your hands doing the movement in the other parts of the body. тогда вы можете начинать и чувствовать движение рук в других остальных кусочках тела. In the hope that something is being reconnected. В надежде на то, что что-то, какая-то взаимосвязь проявится и начнет ощущаться. Фельденкрайз used to say that we are all wired up in the same way. Фельденкрайз говорил, что всех нас спаяли одинаково. But not all the switches are on. Но не все выключатели включили. And there are many more connections that are latent there, but we are not using. И у нас еще много таких связующих моментов, которые есть, но мы их не используем. So let's try and switch on as many switches as we can. Поэтому давайте включим как можно больше выключателей. He claimed that even the so-called normal human being only worked with about 10% of their whole capacity. Фельденкрайз говорил, что даже так называемый средний нормальный человек использует только 10% своих способностей. And so we are concerned turning on more switches. Поэтому-то он был так озабочен включением дополнительных выключателей. So did anyone, to come back to the question, did anyone feel a switch was turned on in the connection of doing this with what the feet were doing? Во время нашего исследования кто-нибудь пришел к какому-нибудь заключению о том, что включился еще один вот этот вот другой? Сегодня какой-то день истории. As I told you the first day, Фельденкрайз developed this work through a knee injury that he had. Я вам рассказала, что Фельденкрайз пришел к этой работе после того, как получил травму колена. And the problem never went away. Проблема эта у него никогда не исчезла. The knee was damaged. Колено было все равно повреждено. But he found a way of minimizing the handicap. Но он нашел способ уменьшить, свести до минимума эту травму. And yet, from time to time, he felt his knee be more of a problem than other times. И тем не менее, временами боль или проблема с коленом становилась хуже, чем в другое время. And during his first training that he conducted with only about a dozen people in Israel, И во время своего первого тренинга, который он проводил, порядка с дюжиной людей из Израиля. these people, by the way, became subsequently the now most senior trainers that are around at the moment. Сейчас эти люди, его первые ученики, основные профессионалы в этой области. His knee began to hurt very badly and he limped a lot. Во время этого тренинга у него сильно заболело колено, и он стал сильно хромать. And all these budding Feldenkrais teachers tried to work with his knee. И все эти новенькие учителя и специалисты по его методу решили его полечить. And nothing helped. И ничего не помогало. And one morning Feldenkrais walked in the room and he was limping much less. И как-то с утра он входит в комнату, и его хромота заметно уменьшилась. And of course the students said, please tell us the secret, what did you do? Конечно, все эти студенты говорят, ой, пожалуйста, расскажите, в чем секрет, что вы сделали? And he said, well, I went home. И он сказал, я пошел домой, And I sat on a chair. сел на стул.
One of the problems was, of course, that he couldn't bend the knee properly. И одна из проблем была в том, что он не мог правильно сгибать колено. So he put that knee in the least uncomfortable position. Он поставил это колено в наименее сложную, болезненную позицию. And he stayed in that position and he began to visualize the movement of squatting. И оставаясь в этой позиции, он начал зрительно представлять себе, что садится на корточки. Now squatting involves most bending of the knee that you can imagine. При этом, как вы понимаете, колено сгибается сильнее всего. So it's the most stringent test for knee happiness. То есть это как бы самое сильное испытание на здоровую коленку, какое можно придумать. Now he said that he visualized squatting by addressing every fiber of the body. И он сказал, что он представлял себе вот этот вот процесс того, как он садится на корточки, буквально через каждую частичку своего тела. As absurd as it may sound, he thought about what his eyes were doing in the process. Как это не абсурдно, но он думал о том, что в это время делают его глаза. And his nose and his teeth and I mean whatever you can think of. И нос, и зубы, и все, что можно просто себе представить. The only part that he didn't address. Единственная часть организма, к которой он напрямую не обратился, Was guess what? Представьте себе, что это было. Конечно, больное колено. So he called upon the rest of the body, the healthy body, to perform a task. Он как бы обратился с просьбой к остальному своему здоровому организму выполнить эту работу. But not the knee. Но не колено. What fascinates me in this story is И для меня в этой истории самое главное, that Feldenkrais said that after 2 hours of visualization, что Фельденкрайза сказал, что после 2 часов вот этой визуализации he got up and he squatted and the knee didn't hurt. Он встал, сел на корточки и колено не болело. Now, it's not the matter of how much he squatted, but there was no pain at all. Вопрос не в том, как глубоко он сел на корточки и не было ли боли вообще. What we can learn from this story is the principle of not addressing the painful part. Но из этой истории можно извлечь тот урок, что нет необходимости обращаться к больной части. And the humbling fact that things take time. И также надо выучить то, что на все требуется время. I can't, the life of me, imagine that I could visualize one movement for 2 hours. Я просто не представляю, как бы я могла визуализировать одно движение в течение 2 часов. But probably that's the difference between a true master and an amateur. Но может быть в этом-то и есть разница между настоящим мастером и любителем. That we can learn something from that. Но тем не менее из этого есть чему научиться. And that's the end of story. Спасибо, это конец моих историй. And please lie on your backs. Okay. Пожалуйста, For those who write the story down or whatever, just finish writing and then заканчивайте писать и, пожалуйста, ложитесь на спину. And again notice first of all the contact with the floor this afternoon. Опять обратите внимание на ощущение от контакта с полом. Has the floor grown a bit harder again? Опять пол стал пожестче. It's amazing how the environment can change, isn't it? Удивительно, как может меняться окружающая среда. And it's amazing how quickly we hold the environment responsible for our comfort or discomfort. И удивительно, как быстро мы начинаем винить окружающую среду в наших ощущениях комфорта или дискомфорта. And just stay with the sensation in your face. Сейчас сосредоточьтесь на вашем ощущении на лице. So,
monitor, try to feel what you feel around each eye. Почувствуйте вот маленькие ощущения вокруг глаз. Do the two eyes feel the same size? Чувствуете ли вы, что глаза одинакового размера? And in a strange way, do they feel the same weight? И одновременно странная мысль, но одинаково ли они весят? You may feel that one eye seems to be like pressing a bit more backwards. Может быть, вы найдете, что один глаз давит назад, вниз несколько сильнее. Notice your two nostrils Обратите внимание на ноздри and ask yourselves, are they the same size? и спросите себя, одинаковые ли они по размеру? Are they equally useful or is one more blocked than the other? Одинаково ли они полезны вам или одна более забита, чем другая? Are you aware of both of them at the same time or do you feel one predominantly? Ощущаете ли вы обе ноздри одновременно или в основном только одну? And then feel your mouth. И затем почувствуйте свой рот. And please, with your thumb and index finger of one hand, И, пожалуйста, вашим большим и указательным пальцем на одной руке, without touching your mouth, не прикасаясь к своему рту, indicate the distance from the left to the right corner of the mouth. покажите расстояние между уголками рта. And do it in front of your eyes so you can look at Сделайте it. это перед своими глазами, с тем, чтобы вы могли смотреть. Don't go too close to your И mouth. не приближайтесь близко к рту. And just look at that distance. Просто посмотрите, как вы оценили это расстояние. And then please try and keep that distance and move it onto your mouth. А теперь примерьте это расстояние на свой рот. Is your mouth bigger or Ваш smaller? рот больше или меньше? Okay. You see, what do we know about ourselves is sometimes very little. Видите, оказывается, то, что мы знаем о себе, иногда оказывается весьма неправильным. Now become aware of the space inside your mouth. Теперь представьте себе, что у вас во рту. And notice if your back teeth, your molars are touching one another, upper and lower. И посмотрите, прикасаются ли друг к другу зубы. And please make them touch quite strongly, as if you were biting something. Сожмите зубы в челюстях сильно, как будто вы что-то кусаете. And just lie like this, biting your own teeth. И полежите некоторое время вот так вот, кусая свои собственные зубы. And notice what that feels like in your face. И обратите внимание, как меняется ощущение в лице. Notice what it feels like for your breathing. Как это изменяет ваше дыхание. And then slowly allow the teeth to separate. А затем медленно разведите зубы. And notice how far they separate as if by themselves. И посмотрите, как далеко они расходятся, как бы сами по себе. What happens to the tongue when your molars separate? Что происходит с языком, когда ваши задние зубы немножко расходятся? And please allow your tongue to spread in your mouth. А теперь позвольте языку как бы растечься по рту. And also allow it to spread forwards a bit. Немножко он растекается вперед. Of course, as children, we are taught that it's not polite to show your tongue. Конечно, нас, как и всех детей, учат не показывать язык. To let it hang out a bit. Но сейчас можно его немножко выпустить. And we learn to have our tongue shrunk in И our мы mouth. приучаемся сжимать язык. Now, whilst you are playing with your molars, your teeth, and
close them a bit and separate them, I'll tell you one more story. И пока вы играетесь с этими ощущениями во рту, с зубами, раскрыванием и языком, я расскажу вам еще одну историю. Maybe some of you met Herb Lustig, who's been over here twice to teach. Может быть, кто-то из вас встречались с Гербертом Ластигом, который дважды приезжал в Россию с семинарами. He had a problem that a lot of people have, in that he was grinding his teeth in his sleep. У него была проблема, которая часто встречается. Он во сне скрежетал зубами. And his dentist told him he had to stop. His dentist. И его зубной врач сказал, что ему нужно это прекратить. But he didn't tell him how that could be done. Но он не сказал, как это можно сделать. Because when we sleep, we do all sorts of things. Потому что во сне мы делаем кучу разных вещей. So he realized very quickly, if his tongue is wide and long in his mouth, И он быстро понял, что если его язык будет широким и длинным во рту, he can't press his teeth together. то тогда он не может сжимать зубы. And if his tongue just sticks out between his front teeth a bit, then again he can't grind his teeth. Если кончик языка чуть-чуть просовывается между передними зубами, то опять же он не может скрежетать зубами. So he taught himself to sleep with the tip of his tongue sticking out of his mouth. И поэтому он научил себя спать с кончиком языка, высовывающимся между зубами. Now you'd ask yourself, how did he stay there? И вы можете задать вопрос, а как это он так умудрялся его держать в такой позиции? Well, Herb is a master of hypnosis and self-hypnosis. Герберт Ластиг – это крупный специалист в области гипноза и самогипноза. So under hypnosis, he gave himself the following suggestion. И вот под гипнозом он сделал себе следующее предложение. Every time that his tongue would slip back in his mouth, he would wake up. Каждый раз, когда язык будет обратно как бы всовываться в рот, он будет просыпаться. And of course, that way he could always took his tongue out again. И, естественно, таким образом он каждый раз снова мог высунуть язык. Anyway, it was a long process, but he stopped grinding his teeth. Это был длинный процесс, но он все-таки научился не скрежетать зубами. And you don't have to take it as far as into your sleep, but notice in everyday living how much space you give your tongue. Но это не значит на то, что вы должны потревожить свой сон, но это просто дает вам ощущение того, что же вы можете все-таки делать со своим языком. And now please move your lower jaw slightly forward and then back to normal. А сейчас выдвините нижнюю челюсть немножко вперед и затем назад. So that the lower teeth come in front of the upper teeth for a moment. С тем, чтобы нижние зубы как бы зашли за передние на одну минуточку. And do that again gently and easily. Сделайте это еще спокойно, не торопясь. Don't worry what you look like. Не беспокойтесь на то, как вы при этом выглядите. And just keep moving your lower jaw forward and then let it go back again. Продолжайте двигать своей передней челюстью и затем возвращайте ее в нормальное состояние. And notice if that feels like an effort. И обращайте внимание, какое ощущение дает вам это усилие. Like moving something uphill a bit. Как будто вы что-то передвигаете вперед. And carry on doing it for a while. Make sure you're breathing whilst you're doing it. Продолжайте это делать и не забывайте о своем дыхании. And please put the tips of your fingers at the same time on these temporomandibular joints, which is very important. И, пожалуйста, поставьте свои указательные пальцы на вот эти вот суставчики, которые соединяют челюсти. And monitor with your hands what you feel. И своими руками как бы проследите за ощущениями. And notice if you feel the same thing left and right. И посмотрите, одинаковые ли ощущения справа и слева. Maybe you feel there's more movement on the one side than on the other. Может быть, с одной стороны движение более энергичное, Which would be an indication that your jaw doesn't move forward but also sideways a bit.
Это может показывать на то, что ваша челюсть не только движется вперед, но и немножко в сторону. So please play with the possibility of feeling more movement on the one hand and then more movement on the other hand. И теперь немножко поиграйтесь с этим ощущением, перенося больше движения на одну руку, а потом на другую. All the time whilst moving the lower jaw forward. Все время мы просим нижнюю челюсть двигаться только вперед. And notice what is easiest, most natural for you and what really feels a bit difficult and unusual. И посмотрите, какое из этих движений для вас наиболее простое и естественное, а какое необычное. Don't forget to breathe. И не забывайте о дыхании. And please leave this movement alone and get on your hands and knees. Пожалуйста, давайте закончим и теперь встанем на четвереньки. And let your head hang. Пускай голова свесится. And now in this position, move your lower jaw forward. И теперь в этой позиции подвигайте нижней челюстью вперед. And of course, you always have to take it back so you can move it forward again. И, конечно, для того, чтобы двинуть очередной раз ее вперед, надо будет вернуть ее в исходное положение. And notice if it feels different in this position. И посмотрите, не кажется ли вам движение иным в этой позиции? Is it easier this way? Так проще? Let the lower jaw come forward. Вперед выставлять переднюю челюсть. Or more difficult? Или более сложно? He has got a different fighting problem. It's already. That's fine. Let's enhance it. Это нормально, усильте это ощущение. Okay, just notice if you experience gravity working on the lower jaw differently in this position. Обратите внимание, как гравитация влияет на это движение нижней челюсти в этой позиции. And please tilt your head up to the ceiling. А пожалуйста, теперь закиньте голову к потолку, But you're on all fours. но вы остаетесь на четвереньках. And now do the movement. И теперь проделайте это движение. Is that different? По-другому? What? You like that right? I didn't say you shouldn't. Все, что вам нравится. I don't make any judgment about your comfort and I just want you to feel. Я не спрашиваю вас о том, нравится или нет. I'm inviting you to feel a kinesthetic difference between hanging the head down and looking up. Я прошу вас прочувствовать кинестетическую разницу в этом движении, когда голова опущена вниз и когда она вот так вот закинута. And if you fall in love with one position, live like that, that's fine. И если вам уж очень понравится эта позиция, живите так, что уж поделать. You can eat like this tonight, and all fours is fine. Сегодня можно так попробовать поужинать. And please, before you begin to feel like dogs and start biting one another, lie on your backs again. Чтобы вы не почувствовали себя собаками и не начали лаять друг на друга, давайте снова на спину ложитесь. And do it again lying on your back. И теперь, лежа на спине, проделайте это движение еще раз. Move that lower jaw forward and let it go home again. Подвигайте нижней челюстью вперед и возвратите ее на место. What's the difference in this position to the position you had before? Чем отличается эта позиция от той, в которой вы только что находились? And of course, when you have your hands free, then it's always useful to feel that joint with your fingers. И, конечно, если руки у вас при этом свободны, то очень полезно почувствовать движение в суставах.
связывающих челюсти. It's extra information. Это дополнительная информация. If anyone doesn't know where they're joined, please tell me. А если кто-нибудь не знает, где у вас вот этот вот суставчик, скажите мне. And we go and look for it together. Мы вместе его поищем. Please lie on your left side. Пожалуйста, ложитесь на левый бок. And do the same movement on your left side. Сделайте то же движение на боку. Move your lower jaw forward and let it come back to normal. Левая челюсть идет вперед, нижняя челюсть идет вперед и затем возвращается в то же самое положение. And please rest your head. И, пожалуйста, положите руку вниз. How is the direction forward experienced when you are lying like this? Как направление вперед ощущается, когда вы лежите вот так? Is it more difficult to keep what you think a straightforward line when you are lying on the side like this? Когда вы лежите на боку, вам сложнее вести челюсть ровно прямо. Yes. Do you feel a kind of tendency of the lower jaw to sink a bit towards the left? Вы не чувствуете, что у челюсти есть тенденция немножко соскользнуть вниз? So let that happen. И пускай позвольте этому случиться. Maybe it's the first time that you consciously experience gravity acting on your lower jaw. Может быть, вы впервые сознательно прочувствуете силу гравитации, действующую на вашу челюсть. So give into it and experience it. Почувствуйте это, попробуйте. And roll on the other side and notice what's happening on that side. А затем перевернитесь на правый бок и посмотрите, что будет происходить там. Again, do the same movement. То же самое движение. And just be curious about the fact that you can appreciate the differences. И посмотрите, чему вас может научить ощущение разных вариантов. Do you feel gravity, the pull of gravity, more when you're lying on your left or lying on your right? Чувствуете ли вы, что челюсть соскальзывает вниз больше, когда вы лежите на правом боку или когда на левом? For some people there may be no difference. Некоторые люди разницы не заметят. But people who have one-sided tension in the face may that experience that as quite a big difference. Но у людей, у которых есть больше напряжения в одной части лица, заметят это достаточно сильно. And please lie on your backs again and carry on doing the same movement on your backs. Снова ложитесь на спину и продолжайте делать это движение лежа на спине. And now you are in symmetry to gravity. Теперь вы симметрично лежите относительно That гравитации. you can move in a straight line forward. То есть вы можете ровно прямо вести челюсть. Okay, you. Можете ли? And leave it alone and rest for a moment. Давайте отдохнем. Notice the feeling inside your mouth, the space. Обратите внимание на ощущения во рту, на пространство, And the feeling in your cheeks. на ощущение щек. And notice your breathing. И обратите внимание на дыхание. And please come to sitting. Пожалуйста, теперь сядьте. And sit with your legs comfortably crossed. Скрестите ноги, чтобы было поудобнее. And now do the movement in sitting. Теперь мы будем делать это движение сидя. Just move your lower jaw forward casually. Просто не торопясь, выдвигайте челюсть вперед. Not too fast so you can follow what you're doing. Не очень быстро, с тем, чтобы вы чувствовали, что вы делаете.
Notice if it's easier for you to do it with your mouth closed or with your lips slightly parted. И посмотрите, не легче ли вам, когда губы чуть-чуть приоткрыты, или лучше, когда рот полностью закрыт. And leave it for a moment. Остановитесь на минутку. And you remember from the first day we were looking up and we were looking down. So please do that again. Rock your pelvis and look up. And rock your pelvis and look down. Remember the whole spine and the sternum. Помните, мы начинали первый день с того, что смотрели вверх и вниз. Проделайте сейчас это движение, но не забывая о том, что при этом у вас двигается таз и движение передается через грудную клетку и грудину. And this morning we did it by rolling А down. сегодня с утра мы делали скручивание рук. And now after this movement, in your own combination, the movement forward of the jaw and then letting the jaw come back. И теперь делайте это движение, одновременно соединяя это с движением челюстью в вашем собственном ритме. When is it easier for you to allow your lower jaw to come forward? When you're looking up? Когда вам легче всего выдвигать нижнюю челюсть? Когда голова идет вверх? Or when you're looking down? Или когда вы смотрите вниз? And rest for a moment. Отдохните. Remember what arrangement you have chosen. Запомните, какой вариант вы выбрали. And then make a change. Make the other arrangement. А теперь выберите другой вариант. If you knew what you did. Если вы поняли, что вы делали. Feldenkraiz's favorite sentence was, if you know what you do, you can do what you want. Любимое выражение Фельденкрайза было, если вы знаете, что вы делаете, вы можете делать все, что хотите. So, if you knew what you had done, then you can do the opposite. Если вы поняли, что вы делали, то вы можете делать противоположное. And are you sure you're moving your jaw, or are you just playing with your lips? И вы уверены, что вы двигаете челюстью, или вы просто играетесь губами? Allow your attention to be on your jaw, and if you are not clear, put your hands on the joint again. Пускай ваше внимание будет сосредоточено на челюсти, и если вы не уверены, пускай руки отслеживают это движение, оставаясь на этих суставах. And is the freedom of the looking up and down affected by the movement of the lower jaw? И движение нижней челюсти помогает или ограничивает свободу вашего головы, смотрящей вверх или вниз? And notice what your eyes are doing. И обратите внимание на то, что делают глаза. And leave it alone again for a moment. Отдохните. And again, stay with the feeling, the sense of feeling in your face. Опять сохраните это ощущение у себя на лице. And the feeling of space inside your mouth. И почувствуйте ощущение пространства во рту. And again, be just curious about any new sensation that you have. И посмотрите, не появилось ли каких-нибудь новых ощущений. And now let's take the process of differentiation a bit further. А давайте теперь процесс дифференциации заведем немножко подальше. I don't know what connection you have found most easy or what you have done spontaneously. Я не знаю, какой из вариантов показался вам проще или что вы стали делать естественным образом. I know there were two possibilities and I saw people having both. Я просто знаю, что существует две возможности, и люди делают то одну, то другую. The important thing is that we can make a change, differentiate. Возможно, важно только то, что мы можем изменить и сравнить ощущения. And now we, as I say, we take that process further. И сейчас, я сказала, мы заведем этот процесс немножко дальше. And I would like you to break the rhythm. Я хочу, чтобы вы поломали ритм.
In other words, you make a quick movement with your jaw and a very slow, gentle movement, rocking the pelvis, looking up and down. То есть вы будете очень быстро двигать челюстью, и при этом медленно, не торопясь, начиная движение от таза, качать головой. And it's very funny. I mean, if I laugh, don't mind. Это очень смешно. Если я смеюсь, не смотрите. Because suddenly people do all sorts of things with their jaw. Потому что люди начинают делать всякие невероятные вещи со своей челюстью. And it's wonderful to realize how, jammed up we are. И замечательно посмотреть, насколько мы все-таки зажаты. So a very quick, tiny quick movement with your lower jaw. Вот маленькие быстрые движения челюстью. And a slow movement with your pelvis and your head. Медленное, неторопливое движение от таза к голове. Where do you feel you are getting in your own way? Где больше всего вы мешаетесь сами себе? Where is the rhythm of the jaw interrupted, or where's the rhythm of the rocking interrupted? Где прерывается ритм движения челюсти, или где вы вмешиваетесь в ритм поднимающейся или опускающейся головы? And then please lie on your backs and rest. Снова ложитесь на спину и немного отдохните. And notice again what it feels like to have done something as crazy as that. Обратите внимание на ощущения после такого сумасшедшего упражнения. Notice your contact with the floor and your breathing. Посмотрите на свой контакт с полом, на дыхание. And please just move your lower jaw harmlessly forward again. А теперь совершенно безобидно подвигайте челюстью вперед и назад. And notice if the movement has become easier. И посмотрите, не стало ли это движение попроще, Clearer, пояснее, smoother, помягче. maybe not. Может быть и нет. And then leave it alone and rest for a moment. Отдохните. And now move your lower jaw a bit towards the right. Don't take it forward, just allow it to move towards the right wherever it is and back again. А теперь позвольте вашей нижней челюсти немножко сместиться вправо. Не надо двигать ее вперед, только чуть-чуть вправо и верните в нормальное нейтральное положение. Again, try and do it as softly as you can. Старайтесь сделать это как можно мягче. Just be curious about this movement. Просто любопытствуйте, какие ощущения приносит это движение. Notice if you are doing it smoothly or if there's some jerking. Обращайте внимание, делаете ли вы это плавно или же рывками. And what is the direction of the lower jaw? Is it going right and down or right and up? И посмотрите, какое направление этого движения нижней челюсти. Она идет вправо и вверх или вправо и вниз. And what are your eyes doing, by the way? И что, между прочим, делают ваши глаза? And again, stop for a moment. Остановитесь на минутку. And now move the lower jaw in the same way to the left. А теперь челюсть идет точно так же налево. What's that like? Какое ощущение сейчас? Do you have a preference to move it to the right or to move it to the left? Вы предпочитаете двигать ей вправо или влево? And start going left and right. А теперь проходите по вот этому циклу справа налево. And again, you can put your hands on your joints if you want to and feel what's happening. И опять вы можете поставить пальцы на суставы, связывающие челюсти, и посмотреть, какое получается ощущение.
Can you feel one side to be more active? Не кажется ли вам, что одна часть более активна? And interestingly, where do you feel the main movement when you move the jaw to the left, for instance? И где происходит основная работа, когда вы сдвигаете, например, челюсть налево? Do you feel more movement under your right or left fingers? Вы чувствуете больше движения под правым или под пальцами правой или левой руки? And of course, you can ask the same question when you go with the jaw towards the right. И, конечно, тот же самый вопрос вы можете задать себе, когда сдвигаете челюсть вправо. And again, leave it alone and rest for a moment. Отдохните, спасибо. And please roll on one side, doesn't matter which one. Сейчас ложитесь на бок, неважно на какой. And lie on your arms, don't prop yourselves up. Не держите голову на руке, а просто ложитесь на руку. Throw up your legs in front so you're well balanced. Ноги немножко потяните вперед, с тем, чтобы вы были более устойчивы. And now in this position, move your lower jaw left and right. И в этой позиции подвигайте челюстью справа налево. And just notice if you get the feeling like once the jaw is going downhill and once the jaw is going uphill. И посмотрите, какое ощущение у вас получается, когда челюсть идет вверх или когда идет вниз. Again, do you allow your jaw to experience the power of gravity? Опять дайте возможность вашей челюсти испытать это ощущение гравитации. Don't fight it, just sense it. Не боритесь с этим ощущением, а прочувствуйте его. And please roll on your other side and carry on doing the same thing and compare if that's nicer or more open. А теперь перевернитесь на другой бок и продолжайте то же самое, посмотрев, вглядевшись в ощущения и почувствовав, какое из них более приятно. Again, notice, are you more comfortable with your lips touching or your lips slightly parted? Опять обратите внимание, как вам удобнее делать это движение, когда у вас губы сжаты или когда чуть-чуть приоткрыты. And you allow yourself to experience both possibilities. И поработайте с двумя возможностями. Do you experience gravity more lying on this side or not? Лежа на этом боку, ощущение гравитации тяжелее или нет? Does your face know that you're lying on the side? А лицо ваше знает, что вы лежите на боку? It's a very strange question. Странный вопрос, не правда ли? And please rest on your backs again for a moment. Давайте отдохнем на спине. Notice if the space inside your mouth has changed. Обратите внимание, не изменилось ли пространство внутри вашего рта? If there's more room for your tongue or less room. Больше ли стало места для языка или меньше? Notice if your lips seem smaller or larger. Посмотрите, стали ли ваши губы длиннее или короче? What are your teeth doing inside your mouth? И что делают во рту зубы? And please come to sitting. А сейчас садитесь, пожалуйста. And in sitting, move your lower jaw left and right. Так,
В сидячем положении подвигайте челюстью справа налево. And just notice where there are moments of hesitation or moments of like a double check or a little stutter. И посмотрите, есть ли моменты, когда вы немножко как бы тормозитесь, есть, как будто вы думаете, начинать или не начинать. And just make the movement again so small that you're not having a limp in the face. И сделайте это движение настолько маленьким, чтобы у вас не было хромоты в лице. Make it quite small and quite quick. Чтобы движение было маленьким и быстрым. And leave it alone for a moment. Достаточно. And begin to think of the possibility of rocking your pelvis and looking up and down whilst your lower jaw goes. А теперь начните думать о возможности, не торопясь раскачиваться на тазе, поднимать голову вверх и вниз и при этом двигать челюстью справа налево. So it's like having a vertical movement going on in the body. То есть как бы все тело происходило бы вертикальное движение. And a little horizontal movement at the same time. И при этом челюсть делала бы маленькое горизонтальное движение. It's like patting your head and rubbing your tummy. Это то же самое, что вот, как бы хлопать себя по затылку и одновременно гладить по животу. That's what's the process of differentiation. Это называется процессом дифференциации. And one aspect of the Feldenkrais work deals very much with this process of differentiation. И одна из частей работы Фельденкрайза очень тесно связана с этим процессом дифференциации. If we are able to differentiate, we experience more freedom in the body than if we do the same thing 100 times undifferentiated. Если мы можем дифференцировать движение, то мы испытываем больше свободы в организме, чем если бы мы сделали одно и то же движение сотню раз, не дифференцируя их. So take your time, do it carefully, slowly, notice what rhythm you choose. Maybe you go up and always go to the left with the jaw. И поэтому не торопитесь, делайте движение мягким, плавным, обращайте внимание на то, как вы это делаете. Может быть, выбирайте свой собственный ритм. Может быть, у вас каждый раз, когда вы заглядываете вверх, челюсть идет только в одном направлении. Or maybe you have a way of these people are laughing too much. Слишком много вы смеетесь. Maybe you have a way of just dissociating the two rhythms and the two movements. А может быть, вы можете дифференцироваться на два ритма и на два движения полностью. And each movement can go about its task undisturbed. И каждое движение будет выполнять собственную работу, не мешая друг другу. And just for a moment, please, because it's lovely to see, and of course it's also funny. Конечно, это смешно, но также интересно на это посмотреть. But beyond that, it's actually fascinating. Let's just say there's one half of the room. Но на самом деле, давайте мы поделим сейчас комнату пополам. And can you just face your colleagues here? Может, пожалуйста, повернитесь лицом друг к другу. And please just do it for them. Пожалуйста, проделайте это на виду друг у друга. It will be their turn afterwards, okay? Потому что сначала делаете вы, они смотрят, а потом делают они, и будете смотреть вы. And just rock your body and move that. Maybe it's best you close your eyes, otherwise Может быть, вам лучше закрыть глаза, чтобы не смеяться. you get these smiling faces. Иначе улыбающиеся люди вас все испортят. So take your time. Поэтому не торопитесь. And rock your body, and when you are ready, move your lower jaw left and right, and we just watch them. Начинайте раскачивать тело, и когда вы будете готовы, начинайте при этом двигать челюстью. And you may have seen moments that the head has a tendency to move left and right too.
И может быть будут моменты, когда вы почувствуете, будто голова тоже хочет начать двигаться справа налево. Or you may see a moment when the jaw seems to stop. Или может быть вы дойдете до момента, когда челюсть захочет остановиться. These are moments when there is something we call like a traffic jam. Это моменты, которые напоминают нам автомобильную пробку. And now they have done beautifully, at least some of them. Вот некоторые из вас делают это замечательно. You'll be a demonstration. And please now, you can stop. А теперь остановитесь, пожалуйста. And just look here what it looks like. И посмотрите теперь сами, что это значит. And it's best for you who are doing it to close your eyes. А вы, пожалуйста, закройте глаза, делая. Because these people try to do it. Эти люди пытаются вам помешать. So please, if you could do it. Пожалуйста, проделайте движение. Also, is the jaw freer when the head goes back? Is the jaw freer when the head comes forward? И посмотрите, свободна ли челюсть, когда голова идет вперед или когда идет вниз. And what happens in the moment when the head is changing direction with the jaw? И посмотрите, что происходит в тот момент, когда вы начинаете менять направление движения головой. Beautiful. Хорошо. Please leave it alone. Sorry? She says, I somehow start using my thumbs. Well, you see, that's an interesting observation. Это интересное наблюдение. I would say that's like the stabilizer in a bicycle. Я бы сказала, что это вот как эти маленькие колесики на велосипеде. You need an extra bit of help or reminder to concentrate. Некое дополнительное устройство, чтобы себя удерживать в равновесии и концентрироваться. And the progression will be when you suddenly say, I can leave my hands alone. И вы действительно дойдете до более лучшего совершенного движения, когда скажете, что я могу делать это. Ой, а потише можно, ведь трудно же так говорить. Okay, just sit for a moment and notice what it feels like again to live with your lower jaw that has moved like this. Теперь еще раз прикоснитесь руками и почувствуйте, что это значит двигать нижней челюстью. Don't move it, just sit and feel it. Просто даже не двигайте ее, а просто посидите и почувствуйте. In resting position. Вот в таком расслабленной позиции. And please lie on your backs again. А теперь ложитесь на спину. No, actually we are going to play with each other a bit. Нет, на самом деле вы сейчас будете играть. Okay. Who would like to be a demonstration? Кто бы хотел выйти для демонстрации? Before I choose. Перед тем, как я выберу. Okay, you're saving her. Хорошо, вы ее спасаете. Could you please come here? Пожалуйста, подойдите сюда. And lie on your back. Вы ложитесь. Much better to laugh than to cry, so that's fine. Лучше смеяться, чем плакать. What I would like you to do with each other is the following. Я попрошу вас делать друг с другом следующее. And with all the fun we are having, it's something quite delicate. И хотя это все очень смешно, на самом деле это нежные движения. So what I'm going to do first is I put my hand on his forehead. Прежде всего я положу ладонь на его лоб. And first of all, I just roll his head a bit left and right. И сначала я буду нежно покачивать голову вправо и влево.
Now, to allow someone to touch your head is the most difficult thing. Это очень сложно позволить другому чужому человеку прикоснуться к своей голове. We are far less protected of our feet Мы гораздо менее защищены в наших than of our head. ногах, чем на нашей голове. So you have to establish an atmosphere of trust, I guess. Вам нужно просто как-то создать атмосферу доверия. And if I feel that the head doesn't go further here, I'm not then going to И если я чувствую, что голова дальше как бы вот не идет, не значит, что я должна прикладывать усилия и толкать ее изо всех сил. I just go back again and Я просто иду обратно назад. this time this side is different. Видите, на эту сторону другое движение. And I try this side again. И стараюсь попробовать эту сторону. The difference may also depend on my hands. Конечно, различие может быть также и в моих руках. So I try with my hand as well. Поэтому я могу попробовать другой рукой. First of all, it's important that you sit in some kind of symmetrical position. Очень важно, чтобы вы сидели относительно человека симметрично. Because if I'm at the side, Потому I'm что biased. если я сижу в стороне, то я уже как бы задаю другое направление. And of course, one hand may feel easier doing this than the other. That's why I'm И, trying. конечно, одной руке может это показаться проще, чем другой, поэтому я проделаю это двумя руками. The touch is light. Прикосновение очень легкое. I'm not grabbing. Я не хватаю его за лоб. Certainly not pulling any hair. И, конечно, не тяну за волосы. And again, I try here. I don't know what has changed. Something has changed. Maybe it was my hand. Я не знаю, что изменилось, но что-то изменилось. Может, моя рука. Now I'm going to ask him to move his lower jaw left and right with the rhythm of the rolling. Now the jaw goes to the left. Теперь вместе с ритмом движения головы я попрошу его двигать челюстью справа налево. Now the jaw goes towards the right. Сейчас челюсть пойдет вправо. And incidentally, notice what his eyes are doing. Смотрите, что делают его глаза. They're going left and right. Они тоже идут вправо и влево. And then you have to always have a break for a И, moment. конечно, надо давать человеку отдохнуть. And then the challenge starts. И вот в этот момент начинается сложное. First we do everything together. Прежде всего, вначале вы все делаете вместе. And now I'm saying to him, please move your lower jaw to the right. А теперь я прошу вас, двигайте челюстью вправо. And I find the rolling of the head is not so easy to И let. я вижу, что влево голова идет не так уж легко. If I apply force, I feel resistance. И если я применю силу, то я натолкнусь на сопротивление. So go to the left with И the теперь jaw. налево челюстью. And we just carry on like this for И a while. продолжаем некоторое время. If you feel that the person stops breathing, remind them that it's good idea. Если вы чувствуете, что человек перестает дышать, напоминайте ему об этом. Till you have established in this differentiated rhythm again a form of trust, and it Пока begins to get easier. в этом разнонаправленном ритме вы опять не установите некое чувство доверия. And then the next challenge starts. И начинается следующая непростая задача. I'm going to ask him to start moving his lower jaw left and right. Я буду просить его двигать медленно челюстью вправо и влево. You stay with your rhythm and I have my rhythm. Он продолжает двигать это по своему ритму, а я задаю свой собственный ритм. So I do with his head whatever I want to, of course, with him. Я делаю с его головой все, что хочу, естественно, в разумных пределах. I may also stop moving his head. Я могу вообще прекратить движение головы, I may take it to one side. или могу как бы повернуть ее в одну сторону. And I ask him to be faithful to the rhythm that he has chosen. И прошу его не изменять ритм, который он уже выбрал. And then, of course, we have to stop again. И, естественно, опять надо остановиться и отдохнуть. Otherwise, he doesn't know how to stop his jaw anymore and will go Иначе forever. он уже перестанет, и он забудет, как это останавливать челюсти, так и будет продолжать.
So you can begin to play with all sorts of variations in terms of direction and rhythm. То есть вы начинаете как бы играть с различными вариациями направления и ритма. And you will notice under your hands when there's jarring and interference. И в своей руке вы сразу почувствуете, если есть какой-то зажим или какое-то затруднение. And you can see with your eyes when there's the same happening in the jaw. И вы глазами увидите, есть ли какие-нибудь сложности с движением челюстью. For a moment. And what does it feel like? Сейчас отдохнем немножко. Как вы себя чувствуете? Чудесно. В нашем случае голова хочет делать то же самое, что челюсть. The head wants to do the same thing like jaw. То есть, когда ритм головы меняется, то каждый раз нужно сознательно отслеживать, сознательно поддерживать ритм челюсти, потому что такое внутренний импульс, там он быстро резонанс. The neck, which is part of the spine, and the lower jaw, шея, то есть часть нашего позвоночника, и нижняя челюсть are very closely connected. очень тесно связаны. And of course, on the whole, it makes sense that they support each other in the direction they're going in. И в целом, конечно, имеет смысл поддерживать то направление, в котором они идут. In order to do this job better, Для того, чтобы делать эту работу лучше, they have to know how to go in opposite directions. человек должен понимать, что значит двигаться разнонаправленно. It's a bit like in a close human relationship. Это то же самое, как в тесных человеческих взаимоотношениях. If people sit on top of one another all the time, Если люди как бы вот сидят друг на друге все время, they're gradually restricting one another's space and movement. они в конце концов начинают подавлять, забирать друг у друга движение и пространство. And they mobilize each other И начинают друг друга обездвиживать and suffocate. и задыхаются. So to be able to go in opposite directions is as important as to be able to go together. Поэтому уметь двигаться в разных направлениях точно так же важно, как и двигаться в одном. And a few days apart often makes the togetherness better afterwards. И всегда несколько дней в разлуке потом облегчают встречу. So we just talk of common psychology for the body parts too. Видите, в общем-то мы говорим с вами о тех же психологических вещах, говоря о теле. And the release that may be felt in the neck И ощущение свободы, которое может почувствоваться в шее, of course is a release for the whole of the spine. Конечно, будет и ощущением свободы по всему, расходящейся по всему позвоночнику. And something like that happened to you when you explored with the corner of your mouth. И нечто подобное произошло, видимо, с вами вчера, когда вы самостоятельно экспериментировали с уголком рта. Did you chew your food well last night? Вы прожевывали пищу хорошо вчера вечером? Okay, please lie on your backs. Тогда, пожалуйста, лягте на спину. And again, first just get used to lying on this floor again. И опять-таки, вначале просто привыкните к тому, что вы лежите на полу опять. Check how hard it feels. Проверьте, как вы ощущаете. And notice where you really trust the floor to carry you. Заметьте, где вы действительно доверяете полу, чтобы он нес вас. Where you feel like you can sink into the ground. Где вы чувствуете, что вы можете погрузиться в землю. And where you have a feeling as if you are holding yourself away from the floor. Где у вас есть чувство, что вы держите себя не в контакте с полом, над ним. So just check the areas again of close contact with the floor. Так что просто проверьте области тесного контакта с полом, Of less contact with the floor. меньшего контакта с полом. And observe where there are areas where the body has no contact with the floor. И наблюдайте за теми областями тела, где тело не контактирует с полом.
Are there areas where you would like to have a little towel to put under? Are there areas where you'd like to put a towel under or a roll-on? Есть ли какие-нибудь области тела, где вы хотели бы подложить полотенце? Where you would like to have extra support? Где вам нужна была бы еще поддержка дополнительная? And again, let's see if this imprint will change. Опять-таки давайте посмотрим, если это ощущение изменится. And now just notice your breathing. И теперь просто наблюдайте за своим дыханием. Please don't change anything. Пожалуйста, не изменяйте ничего. You have been breathing all night and all through breakfast. Вы дышали всю ночь и дышали все время завтрака. And you are still alive. И вы до сих пор живы. So it must be working. Так что, похоже, это работает. So don't change, just notice how you do it. Так что не изменяйте, а просто замечайте, как вы делаете это. Where do you feel most movement at the moment? Где вы сейчас ощущаете наибольшее количество движений? Is it around your lips? Это в губах? Is it in your nostrils? В ноздрях? Is it in your belly? Это у вас в животе? In your chest? В грудной клетке? Along your spine? Вдоль позвоночника? And please roll over on your stomach. И, пожалуйста, перевернитесь на живот. And notice what breathing feels like in this position for you. И заметьте, как вы ощущаете свое дыхание в этой позиции. Is the area where you felt most breathing before? Есть ли область, где вы ощущали наибольшим образом дыхание раньше? Still the area now that you feel most movement in? По-прежнему ли это та область, где вы ощущаете больше всего движения сейчас? Or do you suddenly feel other parts of the body getting involved in breathing? Или вы вдруг ощущаете, что какие-то другие части тела начали участвовать в процессе дыхания? Or do you feel that you can breathe less well in this position? Или вы ощущаете, что вам труднее дышать в этом положении? Is efficient breathing dependent on how we are lying or sitting? Зависит ли эффективность дыхания от того, как мы сидим или лежим? And please lie for a moment on your left side. И, пожалуйста, полежите сейчас немного на левой стороне, на левом боку. Make sure you bend your legs so you have good balance. Проверьте, что вы согнули ноги, так что у вас хороший баланс. And observe on your own bodies what your breathing is like now. И пронаблюдайте за собственным телом, как вы дышите сейчас. Do you feel the breathing as something central in the body? Ощущаете ли вы дыхание как что-то центральное в теле? Or do you feel it happening more in one half? Или вы ощущаете больше, что оно теперь происходит в одной половине? Where do you feel most movement? Где вы чувствуете больше движения? And where do you feel that it's difficult to move in this position? И где вы ощущаете, что затруднено движение в таком положении тела? In which of these three positions you feel most free to breathe? В какой из этих трех позиций вы свободнее всего дышите? And this is not the question for finding out what is a right and wrong position. И это не вопрос для того, чтобы выяснить, какое положение тела является правильным, а какое нет. It's a question for you personally to find out where you are most comfortable. Это вопрос лично для вас, чтобы вы нашли для себя, где вы чувствуете себя удобнее всего. Don't make a rule for other people about it. Не создавайте из этого правила для других людей. Now, please lie back on your backs. А теперь лягте на спину.
If you are more comfortable, then bend your legs. Если вам будет удобнее так, то согните. And now just pay attention to your right nostril. И теперь просто обратите внимание на свою правую ноздрю. And just notice how the air goes in to your right nostril. И просто замечайте, как воздух входит в нее. Don't try and stop any air coming in through the left nostril. Не останавливайте, не пытайтесь изменить движение воздуха через левую ноздрю. That would be difficult. Это будет трудно. But ignore the left nostril. Но проигнорируйте левую ноздрю. And keep staying with the sensation of the air coming in through the right nostril. И оставайтесь с ощущением воздуха, проходящего через правую ноздрю. And of course the air going out again that way. И, конечно, воздуха, выходящего таким же образом обратно. When you have felt the air come in through your right nostril, where do you feel it next? Когда вы ощущаете воздух, проходящий через правую ноздрю, что вы ощущаете дальше? So look for any sensation in the back of your throat. То есть смотрите на любое ощущение в задней части горла. Do you feel a change of temperatures there when you breathe in and out? Чувствуете ли вы изменение температуры там, когда вы вдыхаете и выдыхаете? And can you feel it more on the right, on the back of the throat? И можете ли вы замечать это больше справа, на задней стенке горла? And stop paying attention for a moment and just rest. И прекратите обращать внимание на какое-то время, просто отдохните сейчас. And now imagine that there are lots of little balloons in your body. А теперь вообразите, что в вашем теле много воздушных шаров. You can imagine them wherever you want to. Вы можете вообразить их где хотите. And every time you breathe in, you inflate one of these little balloons. И каждый раз, когда вы вдыхаете, вы наполняете воздухом один из этих воздушных шаров. And of course, every time you breathe out, that little balloon is deflated again. И, конечно, когда вы выдыхаете, этот маленький воздушный шарик опять сдувается. So, as you breathe in again through your right nostril, и теперь, когда вы вдыхаете сейчас через правую ноздрю, accompany that breath in through the back of the throat. Следите за вдыхаемым воздухом, проходящим через горло. Imagine that you have a little air bubble, a little balloon under your right collarbone. Представьте, что у вас есть маленький воздушный шар возле вашей правой ключицы. And every time you breathe in, it is as if in that area the balloon expands a bit. И каждый раз, когда вы вдыхаете, этот воздушный шарик немного расширяется. Only on the right. Только справа. Ignore the left. Не обращайте внимания на левую сторону. And just feel this expanse and deflation of this little balloon or air bubble under the right collarbone. И просто замечайте вот это расширение этого маленького воздушного шарика или воздушного пузыря возле правой ключицы. And please put both your hands on your collarbones, the left and the right. И, пожалуйста, положите сейчас ваши руки на ключицы, на правую и на левую. Very lightly. Очень легко. And as you stay with the image of inflating a balloon on the right collarbone, и пока вы остаетесь с образом наполняемого воздушного шарика возле правой ключицы, monitor with your hands if you feel different activity left and right. Проверьте, ощущаете ли вы руками различную деятельность справа и слева. Do you feel there's more movement on the right or on the left? Ощущаете ли вы, что больше двигается правая часть или левая? And always sense the air coming in through your right nostril.
И все это ощущение воздуха, входящего через правую ноздрю, and inflate that balloon under the right collarbone. и расширяемый воздушный шарик возле правой ключицы. And again, stop any intention and rest your hands. И опять-таки не беспокойте свои руки, пусть они отдыхают. And rest your brain. И пусть отдыхает ваш мозг. And of course, just carry on breathing. И, конечно, продолжайте дышать. Now imagine that you have another little balloon in the right armpit area. Теперь вообразите, что у вас есть также маленький шарик правой подмышки. And every time you feel the air coming through your right nostril, И каждый раз, когда вы ощущаете воздух, входящий через вашу правую ноздрю, you may also feel that you're inflating the balloon in the right armpit area. вы также можете ощущать, как вы надуваете этот воздушный шарик, находящийся в области правой подмышки. Don't stop any other sensation in the body. Не останавливайте никаких ощущений в теле. Just don't pay any attention to it. Просто не обращайте на них внимания. Your mind and your attention are in your right armpit area and your right nostril. Ваше внимание, ваш разум в области вашей правой подмышки и области правой ноздри. And as the air comes in, you feel inflation. As the air goes out, you feel deflation. И когда воздух входит, вы чувствуете надувание шарика, а когда выходит, он сдувается. And please again monitor with your hands. You can sort of tuck them under the right and left armpit area, not too high up, and just monitor movement left and right. И вы опять-таки можете проверить руками, положив их в области подмышек. Не очень высоко, чтобы проверить движение в этой области. Your mind is entirely on the right side. Ваш разум, ваше внимание полностью на правой стороне. And you're trying to find out with your hands if that makes a difference to the movement you can feel. И вы пытаетесь прочувствовать руками, различаются ли движения на сторонах тела. Breathe comfortably. Дышите свободно. There's no need to exaggerate anything. Нет никакой необходимости преувеличивать что-либо. And again, rest. И опять-таки отдыхайте. And remove your hands from where you have them. И уберите руки оттуда, где вы их держите. And for a moment, pay attention to the way your body is lying again. И на момент обратите внимание на то, как лежит ваше тело. Опять. And just observe if there's any difference. И просто посмотрите, есть ли какая-нибудь разница. In the right and in the left upper part of the body. В правой и в левой верхней части тела. Without doing anything deliberate, just observe where you can feel your breathing. Без того, чтобы делать что-то специальное, просто наблюдайте, где вы можете чувствовать свое дыхание. And be curious about the possibility of any change. И пусть вам будет любопытна возможность любого изменения. And now feel again the air coming in through your right nostril. И сейчас опять почувствуйте воздух, входящий через вашу правую ноздрю. And follow that air down along your body to the right lower rib cage. И следите за этим входящим воздухом, как он проходит вниз к правой нижней части грудной клетки.
And every time you feel the air coming through your right nostril, И когда вы ощущаете воздух, входящий через правую ноздрю, inflate a new balloon in the right lower rib cage area. Наполняйте воздухом другой воздушный шарик, находящийся внизу правой части грудной клетки. And of course, allow it to deflate again when you breathe out. И, конечно, позволяйте ему сдуваться, когда вы выдыхаете. Establish a sort of relationship Для того, чтобы установить своего рода связь between the sensation of the air coming in through the right nostril между ощущением воздуха, входящего через правую ноздрю, and the movement in your right lower ribs. и движениями в ваших нижних ребрах справа. As if the air from the nostril was straight away going to that area of the ribs. Как будто воздух, входящий через ноздрю, прямо попадает в эту область нижней части грудной клетки. And again, monitor with your hands the movements left and right. И опять-таки проверьте руками движение справа и слева. And see if you can at will make the right side expand more and the left side be more passive. И посмотрите, можете ли вы специально увеличить движение справа, уменьшить их слева. Some of you touch more at the front. Некоторые из вас больше спереди положили руки. Some of you touch more at the side. Некоторые больше на боках. So touch where it's meaningful to you. Держите руки там, где это имеет смысл для вас. If you find that your hands don't receive any useful information, Если вы обнаруживаете, что ваши руки не получают никакой полезной информации, then move them a bit lower or a bit higher. тогда передвиньте их, может быть, немного ниже или немного выше. All the time paying attention to the right side only. Все время обращая внимание только на правую сторону. Although the left side, the left hand, is giving you some feedback too. Хотя левая сторона и левая рука также дает вам какую-то информацию. And again, rest for a moment. И опять отдохните ненадолго. Notice what the floor feels like. Заметьте, как вы ощущаете пол. Notice where you feel the breathing most. Заметьте, где вы больше всего ощущаете свое дыхание. And compare the size of your right and left nostril. И сравните размеры вашей правой и левой ноздри. Does one feel bigger than the other? Отличаются ли ощущения в них? And again, put your attention on your right nostril only and the activity there. И опять-таки перенесите все внимание сейчас на правую ноздрю и на движение в ней. And imagine you have a balloon in your right abdominal area. И вообразите, что у вас есть воздушный шар в области, в правой части живота. And connect the sensation of the air coming in through the right nostril И свяжите ощущение воздуха, входящего через правую ноздрю, with inflation of the balloon in the right abdominal area. с надуванием шарика в правой части живота. See what comes to your mind Просто посмотрите, что приходит вам на ум, and work with that. и поработайте с этим. And again, put your hands on your abdomen, left and right, И опять положите руки на живот, very lightly and gently. очень мягко. And see if the right hand feels more movement than the left hand. И посмотрите, испытывает ли правая рука больше движения, чем левая. And if you feel that this is not the case, И если вы ощущаете, что это не так,
then simply go back and concentrate on the sensation of the air coming in through the right nostril. Тогда просто вернитесь назад и сконцентрируйтесь на ощущении воздуха, входящего через правую ноздрю. And imagine the air flowing through the right half of your body down to your right belly. И вообразите воздух, текущий от правой ноздри в правую часть живота. And see what happens. И посмотрите, что произойдет. How much space is inside your mouth? Как много пространства внутри вашего рта. And what are you doing with your eyes? И что вы делаете со своими глазами? Let them be soft. Разрешите им быть мягкими. And again, stop any kind of deliberate intent. И опять-таки остановите любую намеренную активность. And notice what the contact of the right and the left side of the body with the floor feels like. И ощутите, как правая и левая часть вашего тела контактируют с полом. Feel your face, left and right. Свое лицо, правую и левую часть. Notice where the corner of your mouth is on the left and the right. Заметьте уголки рта справа и слева. And again, compare the size of the right and the left nostril. И опять сравните размер правой и левой ноздри. And now go to imagine that you have one big balloon. И теперь вообразите, что у вас есть один большой воздушный шар, That goes from the right clavicle down to the right groin area. Который идет от правой ключицы вниз до правой части паха, On the right side. с правой стороны. And every time you feel the rush of cool air coming in through your right nostril, И каждый раз, когда вы ощущаете поток холодного воздуха, входящего в правую ноздрю, allow that sensation to be combined with an inflation of the balloon. Разрешите этому чувству соединиться с ощущением надувания этого воздушного шара All along the right side of the body, вдоль правой части тела, from your clavicle down to your groin. от ключицы до паха. Don't stop any movement on the left. Не останавливайте никакое движение слева. Just pay attention to the movement on the right. Просто обращайте внимание на движение правой части. And inflate the balloon only as comfortably big as is okay for you. И надувайте воздушный шар настолько, насколько вы чувствуете это удобно для вас. And notice if you feel the expansion of the balloon against the floor. И заметьте, если вы ощущаете ли вы, как раздуваемый шарик контактирует с полом. Notice if you feel it at the side of the body. Заметьте, ощущаете ли вы это сбоку тела. And if you want to monitor with your hands what goes on, feel free. И если вы хотите проверить это ощущение руками, чувствуйте себя свободно. It's your body. Это ваше тело. And if you are curious about what goes on, И если вам любопытно, что происходит, it's your right to explore. вы имеете право поисследовать это. And again, stop any intention. И опять приостановите любую направленную активность. And just notice what this kind of deliberate breathing and visualizing has done to your body in general. И просто понаблюдайте, что привносит в ваше тело подобное дыхание. And acknowledge if anything feels different.
И посмотрите, ощущаете ли вы что-нибудь по-другому. And please roll over on your stomach. И, пожалуйста, перевернитесь на живот. And make sure that your head is in a comfortable position. Убедитесь, что ваши руки в удобной позиции. And maybe you find that there is a useful place for the head if you want to feel activity in the right nostril. И, может быть, вы обнаружите, что есть какое-то удобное положение для головы, если вы хотите ощущать активность правой ноздри. And now think again of a balloon all the length of the right half of your body. И опять представьте себе воздушный шарик во всю длину вашего тела, с правой стороны. From under your shoulder blade От лопатки down to your buttock. до ягодиц. Feel the air coming through your right nostril Ощущайте воздух, входящий через ваши правые ноздри. and combine that with allowing the expanse of the balloon. И соедините это с надуванием воздушного шарика. Do you feel that in this position you can allow the balloon to expand into new areas on the right? Ощущаете ли вы, что при таком положении тела вы можете разрешить шарику расширяться в другие области тела? If someone was looking at you now, Если бы кто-нибудь смотрел на вас сейчас, could they see могли ли бы они заметить, where your intention for breathing is at the moment? как вы дышите сейчас, ваше намерение дышать сейчас? Could they see that your attention is on the right side of the body? Могли ли бы они заметить, что ваше внимание направлено на правую часть тела? And what can you feel against the floor? И как вы ощущаете контакт с полом, As the air comes in through your right nostril когда воздух заходит через правую ноздрю and expands the balloon on the right side of the body? и раздувает воздушный шар с правой части тела? Do you get the feeling that the balloon is more expanded in some areas than in others? Есть ли у вас ощущение, что воздушный шар расширяется больше в одних областях, чем в других? I'm sure you have all experiences of blowing up balloons. Я уверен, у вас у всех есть опыт надувания воздушных шаров. And there is long balloons and sometimes you get the air somewhere and then not further. И когда воздушный шарик продолговатый, длинный, вы часто можете заметить, что воздух доходит до определенной части, но не дальше. Is that the kind of feeling that you have now? Есть ли у вас подобное ощущение сейчас? If it's the case, don't force. Если это так, не заставляйте. Just go beyond the blockage and see if you find movement lower down. Просто пройдите вниманием за эту границу и посмотрите, наблюдайте за давлением там. And again, let go of any intention. И опять-таки отпустите любое намерение And just rest for a moment. и просто отдохните на секунду. And please lie on your left side. И, пожалуйста, лягте на левый бок.
And again feel the air coming through the right nostril. И опять ощутите воздух, входящий через правую ноздрю. Notice, by the way, if that's getting easier. Заметьте, кстати, легче ли это для вас. As if the right nostril was really the dominant one. Как будто правая ноздря, как если бы правая ноздря была действительно доминирующей. And imagine that you have a balloon in your waistline. И вообразите, что у вас есть воздушный шар в области поясницы. In the soft area between the two big bones. В мягкой области между двумя костями. The pelvis on one side. Hip bone. Бедро с одной стороны. Тазом с одной стороны. And the rib cage on the other. И грудной клеткой с другой стороны. It's the soft part of the body. Это мягкая часть тела. And it's very easy to introduce a balloon there. И очень легко туда представить там воздушный шар. And every time you allow the air to come into the right nostril, inflate that balloon. И каждый раз, когда воздух входит через правую ноздрю, пусть шар раздувается. And be curious where you feel it. И пусть вам будет любопытно, где вы ощущаете это. Do you feel the inflation on the side? Ощущаете ли вы раздувание сбоку? Do you feel it in the front? Или спереди? Or the back? Или сзади? And could you allow to inflate the balloon so that you can feel the expanse in all three dimensions? И можете ли вы ощущать раздувание шарика по всем трем, по всем три направления? What's happening to those two bones, the rib cage and the pelvis? Что происходит с этими двумя костями, грудной клеткой и тазом? When we are inflating and deflating a balloon between them. Когда они раздувают и сдувают шарик, находящийся между ними. How is the distance between those two bones affected by the balloon? Как воздушный шар действует на расстоянии между этими костями? And if you feel that anything is moving, И если вы ощущаете, что что-нибудь движется, because of your inflation and deflation activity, из-за того, что воздушный шар сдувается и раздувается, then please allow it to move тогда, пожалуйста, разрешите этому двигаться, without doing anything deliberate. без того, чтобы делать что-либо намеренно. And again, stop for a moment, stay on your left side, please. И опять-таки остановитесь ненадолго и отдохните, лежа на левым боком. Of course, don't stop breathing. И, конечно, не останавливайте дыхание. And now just put the balloon under your right shoulder blade. А теперь положите воздушный шар на вашу правую лопатку. It's a very tight space to put the balloon. Там очень узкое место для того, чтобы сунуть воздушный шар. So it may be a sort of flat balloon. Так что это может быть некий плоский воздушный шар. Feel the air coming through your right nostril Ощущая воздух, который входит через вашу правую ноздрю, and allow that flat balloon that's under your shoulder blade to expand. разрешите этому воздушному шару под правой лопаткой раздуваться. And notice if that's possible. И заметьте, возможно ли это. And see if you can get any sense of movement in that area when you're breathing. И посмотрите, можете ли вы ощутить какое-либо движение в этой области, когда вы дышите.
right side. С правой стороны. You get the sense that your body is growing wider. Если у вас ощущение того, что тело становится шире, Or maybe it's deeper. или может быть глубже, And again, let go of the image. и опять-таки отпустите этот образ. And now put one last balloon, a very long, thin one. И теперь поместите последний воздушный шар, который будет очень длинным Along the spine on the right. и плоским вдоль позвоночника справа. Don't forget your neck. Не забывайте о вашей шее. It's part of your spine. Это часть вашего позвоночника. The balloon goes from the top of the neck down to the coccyx. Воздушный шар идет от верха шеи вниз до копчика. And let the air come in through your right nostril И пусть воздух, заходящий через правую ноздрю, and allow that long, thin balloon to be inflated all along the spine. разрешите ему наполнять воздушный шарик, лежащий справа по позвоночнику. And anything else that you feel moving on the right side, И что-нибудь еще, движение чего вы замечаете на правой стороне тела, to accommodate this balloon, чтобы, make room for the balloon. чтобы это давало пространство Allow для воздушного шара. Allow it to happen. И разрешите этому происходить. It's a bit like giving a massage to your spine. Это немного похоже на массаж вдоль позвоночника. And breathing is a wonderful form of self-massage. И дыхание – это прекрасная форма самомассажа. And please roll on your backs again and rest. И, пожалуйста, перевернитесь теперь опять на спину и отдохните. Lengthen your legs if you can. Согните ноги, если вам хочется это. And notice the contact of the right and the left side with the body. И заметьте, Of the body with the floor, sorry. и заметьте контакт с полом правой и левой частей тела. Has anything changed Изменилось ли что-нибудь? in the way you are lying on the floor, В том, как вы лежите на полу, left and right? справа и слева. In the way you experience your size, left and right? Так, как вы ощущаете свой размер справа и слева. In the way you experience your face? В том, как вы ощущаете свое лицо. Are you feeling that the floor is completely flat? Ощущаете ли вы, что пол полностью гладкий? Or do you feel that there is an incline? Или вы ощущаете, что есть какой-то наклон? And where do you feel your breathing happening now? И где вы ощущаете, где происходит ваше дыхание сейчас? Without doing anything deliberate, Без того, чтобы делать что-то намеренно, without having an intention. без намеренного движения. You get different feedback from when we started. Есть ли у вас сейчас другая обратная связь по сравнению с тем, как мы начали? And it's not the question of what is better. И вопрос здесь не в том, What is better, the way you did it at the beginning or the way you do it now? вопрос здесь не в том, изменилось ли что-нибудь между началом и настоящим моментом. It's a question of you being able, Это вопрос здесь в том, чтобы вы были способны, if you feel a difference, если вы ощущаете эту разницу, to go back to your
first possibility. Вернуться к вашей первоначальной возможности. Notice what you have to do to achieve that. Замечая, что вам нужно сделать, чтобы достичь этого. Then go to this possibility. А затем, возвращаясь к этой возможности. And notice where you have to make a change. И замечая, где вам нужно произвести изменения. It's a form of testing and evaluation. Это форма проверки и оценки. And I would like you for a moment to come to standing and notice what you feel in standing. И я хотела бы сейчас, чтобы вы встали и посмотрели, как вы ощущаете свое стоящее положение. What you do is your breathing by the way when you start standing up. Что происходит с вашим дыханием, кстати, когда вы встаете? You carry on breathing all the way on the way Вы up. продолжаете дышать все время. And just stand for a moment and stand comfortably still. И просто постойте некоторое время спокойно. Notice the height of your shoulders, Замечая высоту своих плеч, left and right. право и лево. The contact of the left and the right foot with the floor. Контакт правой и левой ноги с полом. And again, any sensation on the right and the left side of the body that are interesting to you. И опять-таки, любые ощущения с правой или с левой стороны тела, которые интересны вам. How about your face? Как насчет лица, The size of your eyes? размера ваших глаз? And how do you feel yourself breathing and standing? И как вы ощущаете свое дыхание стоя? Okay, now we help each other with the left side of it. И теперь мы помогаем друг другу с левой частью немного. And I'll just show you what I mean by this. И я сейчас вам скажу, что я имею в виду. Lesson was taught to me by a teacher Вот этот вот именно урок был преподан мне учителем, who had 3 years before she taught the lesson a car accident. у которого прошло 3 года со времени автомобильной катастрофы. In the car accident, she broke most of her ribs on one side. В этой автомобильной катастрофе у нее были поломаны большинство ребер с левой стороны. And those of you who have ever broken a rib or two И те из вас, у кого когда-нибудь было сломано ребро или два, will know how painful breathing becomes. знают, насколько больно становится дышать. Anyone got the experience? У кого-нибудь есть подобный опыт? No? Хочется? Oh, okay. I said patient. Now, whilst this teacher was in hospital, И пока эта учительница была в больнице, she was first of all told that her, I think it was her left side, would stay collapsed all the time. ей прежде всего сказали, что ее левая сторона будет коллапсирована все время. That sometimes doctors make very helpful healing comments. Иногда врачи делают очень помогающие замечания. And she Целебные wasn't, замечания. and she wasn't really given any help with her discomfort other than painkillers. И ей фактически не было оказано никакой помощи для контроля боли. And so she began to do the work you have just been doing. Так что она начала заниматься работой, подобной той, что вы делаете сейчас. Because one side of her rib cage was intact. Потому что одна часть ее грудной клетки была сдавлена. She trained her mind to Она breathe on that side. обучала свое мышление дышать одной стороной. And she gave her injured side time to rest. И давала своей нарушенной стороне тела время для отдыха. Till gradually, as it began to heal, Пока она постепенно не начала заживать. she could, in bits and pieces, Она могла кусочками маленькими introduce the idea of an air bubble or a balloon. вставлять, пускать эту идею воздушных шариков To the areas as they were healing. В области, где происходило лечение.
And of course she hasn't got a collapsed left side. И, конечно, у нее не произошло коллапсирование левой части. And her left lung is back to full breathing capacity. И левая часть вернулась позже к полной возможности дыхания. You will appreciate that these stories are always the kind of culmination of a long working process. Вы оцените, что подобные истории всегда являются кульминацией длительного процесса. Like I told you that Feldenkrais visualized a movement for 2 hours. Как я рассказывал вам, что Фельденкрайз He visualized a movement, I told them, for 2 hours. Он визуализировал движение в течение 2 часов. The movement of squatting. Движение колени. So this particular teacher had many weeks То есть у этого определенного учителя было много недель of training herself to breathe on one side. Тренировки себя дыхание одной стороной делать. No shortcuts. No shortcuts are ever possible. Не без перерывов, если возможно. Okay. Без прерывания. So let's just work with each other for a moment. Давайте ненадолго поработаем друг с другом. To give the left side some attention. Дать внимание левой стороне тела. So, if you please would like to lie on your right side. И если вы могли бы сейчас лечь на правый бок. And if you come here, please. И подойдите сюда, пожалуйста. If you want to draw attention to movement in one half of the body, если вы хотите привлечь внимание к дыханию на одной части тела, it makes sense to put the person on the side. Имеет смысл положить человека на бок. Because you will have noticed that when you lie on one side, потому что вы заметите, что когда вы лежите на боку, the side against the floor has less chance of expansion. Та сторона, которая лежит на полу, у нее меньше возможностей к расширению. Like when you are lying on your stomach, так же, как когда вы лежите на животе, your abdomen had less chance of expansion. У живота меньше возможности расшириться. And maybe you started breathing along the back more. И тогда они используют возможности дыхания другой стороной больше. So I've chosen this position. Так что я выбрала эту позицию. And please put your hand in front of you. So и, пожалуйста, положите свою руку вперед. And first of all, и прежде всего, just observe. Давайте просто понаблюдаем. And please don't try and do anything different. И, пожалуйста, не пытайтесь ничего сделать по-другому. And I look for the areas where I'm breathing. И я смотрю на области дыхания. And I support her in that. I say, yes, I understand. И я поддерживаю ее в этом, говоря, да, я понимаю. And I, for instance, put my hand here. И, например, я кладу руку сюда. There she's breathing. Она дышит. Там, где она дышит. Those who are behind her can also see that there's a movement going on. Те, кто расположены сзади, могут видеть движение, которое там происходит. And whilst we are talking and whilst I'm touching, the breathing changes. И пока мы говорим, и пока я держу здесь руку, дыхание изменяется. Of course, the problem is with this setting, it's slightly artificial. Конечно, здесь проблема еще с обстановкой, она искусственная. Because if I worked with a client, I wouldn't constantly give explanations. Потому что когда я работаю с клиентом, я не буду делать все время подобных замечаний. She will be influenced by my talking. И на нее будет производить, она будет под влиянием того, что я говорю. That's why it's sometimes helpful when you work with each other not to talk. Вот почему важно иногда, когда вы работаете друг с другом, не говорить. Now there are several ways that we can play with this. И сейчас есть несколько путей, которые мы можем поиграть с этим. One possibility is that I put one hand on an area that's breathing. Одна возможность это то, что я кладу руку на ту область, где она дышит. And my other hand on an area where I think
nothing happens. И другую руку на ту область, где, как мне кажется, ничего не происходит. So, for instance, I go here. Ну, например, сюда. Now you may say, what has the pelvis got to do with the lungs? И вы можете спросить, что, какое отношение имеет таз к легким. Well, let's see. Ну, давайте посмотрим. Can you see something? Вы можете что-нибудь видеть? And of course, she's a good pupil. И, конечно, она хороший ученик. And we have done it together on the other side. И мы делали это вместе на другой стороне. But the interesting thing is Но интересно здесь то, что that a lot of clients will have the same response у многих клиентов будет такой же ответ. without me verbalizing. Без того, чтобы я вербализировал. The moment I begin to feel В момент, когда она начинает ощущать these small movements, эти слабые движения, I can very gently я могу очень мягко enhance it увеличить их. to bring it into the person's awareness. Так, чтобы привнести это, дать человеку осознать это. I then И can, затем, for instance, just put my hand here to make the person aware например, положить руку сюда, чтобы дать человеку осознать, that in this area the expanse allows the separation of the bone. Что в этой области дыхание позволяет расширить расстояние между костями. I can put one hand in the lower back Я могу положить одну руку вниз спины, and the other hand always where there is movement. а другую руку в ту область, где происходит основное движение. It's not so helpful to put one hand just on a dead area Не так уж помогает просто положить руку на мертвую область and say, whoops, here it is. и сказать «от оно». But the moment there's movement here, Но в тот момент, когда есть движение здесь, and I acknowledge it, и я признаю это, and I put my чувствую это, hand where there's no movement, и кладу руку туда, где движений нету, it is like an impulse, это как импульс, a desire желание to feel life on the other hand too. ощущать жизнь на другой руке также. And you can see those who are behind me that it's happening. И вы можете видеть, те из вас, кто сзади, что это происходит. So that's one way that you can work with each other. Так что это один способ, которым вы можете поработать друг с другом. Go down to feet. Вы можете положить руку на ногу. Of course we don't see movement here. Мы, конечно, не увидим движение здесь, But we can change something in the middle of the body но что-то может измениться в средней части тела. to draw attention to the absurd Для того, чтобы привлечь внимание possibility of inflating your feet when you're breathing. возможности расширения ноги, когда вы дышите. In this sense, when you play with visualization, make use of all sorts of things. В этом смысле, когда вы играете с визуализацией, это заставляет вас делать совершенно различные вещи. It's not so absurd as it sounds, Это не настолько абсурдно, как это звучит. because the blood circulation Потому что циркуляция крови, goes down here. There is life going down here то and есть back. есть жизнь, идущая сюда вниз. There is oxygen going down here and back, Есть кислород, который проникает сюда вниз, even if it's not the air itself. даже если это не воздух сам по себе. Now, the other way you can work with each other, and there you verbalize, Другой способ, которым вы можете работать друг с другом, там, где вы можете вербализировать, is that you make use of the image of the air bubble or balloon. это то, что вы используете эти образы воздушных шаров или пузырей воздушных. And you tell the person И вы говорите человеку, that wherever you put your hand, что где бы вы ни положили свою руку, that's where a balloon appears. это там, где появляется воздушный шар. Once you have established that, you don't have to say every time, here comes Когда the вы balloon. установили это, вам не нужно повторять это каждый раз. So, that's what I'm going to say. Это то, что я собираюсь сказать. Okay. Where I put my hand, Там, где я кладу свою руку, there's this balloon. будет воздушный шар. So, of course, in this case, something deliberate happens. Конечно, в этом случае происходит что-то намеренное, Because our mind now is on the image of the balloon, потому что ее разум сейчас направлен на образ шара, and the inflation and deflation happens. и его надувание и сдувание происходит. Or I put the balloon again in the lower back area.
Или я опять-таки кладу воздушный шар вниз спины. And please, those who are breathing, don't do anything exaggerated. И, пожалуйста, те, кто дышит, не делайте ничего преувеличенного. The clarity of the image helps to achieve a change. Чистота образа помогает достигнуть изменения. Or again, I can put the balloon here. Или опять-таки я могу положить воздушный шар сюда. Very strange to have a balloon under a bone. Очень странно иметь воздушный шар на кости. That sometimes helps people to stop doing something powerful, deliberate. Это иногда помогает людям приостановить такую сильное насилие, Because if I сильную put деятельность. my hand on her abdomen and say a balloon is here, И если я положу руку на живот и скажу, что воздушный шар здесь, it becomes very powerful. эта область становится очень сильной. Alright. You can also, of course, take a person and put her on her, or him on her stomach. Вы, конечно, можете попросить человека лечь на живот. I mean, this is not the only way. Это не единственный способ делать это. Okay. You could, for instance, have the image of balloons here and here. И вы можете, например, иметь образы воздушных шаров здесь и здесь. And you can see this kind of expansion of the whole spine happening. И вы можете видеть расширение на позвоночнике. Breathing creates space between the vertebrae. Дыхание увеличивает расстояние между позвонками. And sometimes those who have backache И иногда те, у кого есть боль в спине, simply have to visualize a balloon in the area of the pain просто могут представить себе образ воздушного шара в области боли and allow, if it's only even in the mind, expansion и разрешить ему раздуваться and deflation in that area. и сдуваться в этой области. And movement happens И движение происходит, and the muscles have a chance to и у let мышц go. есть возможность вернуться к норме. Any questions? Какие-нибудь вопросы? So can you do that with each other? Можете ли вы сделать это сейчас друг с другом? Talk as little as possible. Говоря так много, как можно, так мало, как возможно. And again, just for a moment, establish what the contact of your body with the floor is like. И опять-таки на мгновение осознайте, каков контакт между вашим телом и полом. You have done that several times now, Вы делали это уже несколько раз, so you know what to look out for так что вы знаете, на что обращать внимание. and what to be curious about. И чему любопытничать. На что? And please bend your legs. И, пожалуйста, согните ноги. Notice how you do it. Заметьте, как вы делаете это. And have your feet about hip width apart. И держите ваши ноги на ширину примерно бедер. Not pressed together. Не сжатыми вместе. Now allow your right knee to go more towards the right. И теперь разрешите вашему правому колену пойти немного направо, As if you wanted to put it on the floor on the right. как будто вы хотели бы положить его на пол справа. But don't go all the way. Но не целиком. And bring it back again. И верните его назад. And do that many times as if someone was giving the right knee a little push. И сделайте это много раз, как будто вас кто-то толкает. And it was almost by itself going towards the right. И как будто он сам по себе опускается направо. The left knee stays more or less standing. А левое колено остается более или менее стоящим неподвижным. Notice what's happening with your pelvis. Заметьте, что происходит с вашим тазом. If the pelvis doesn't know of the intention of the knee,
Знает ли таз намерение колена? Then the pelvis is a wonderful and strong brake for the knee. A strong barrier, stop. Таз является сильным тормозом, барьером для колена. So see if you can allow the pelvis to roll towards the right a bit too. Посмотрите, можете ли вы позволить тазу также немножко скатываться направо. And notice if that allows the knee to go towards the floor. И заметьте, если это позволяет колену лучше двигаться к полу. And when the knee comes back, what is the response with the pelvis? И когда колено возвращается назад, вверх, как отвечает таз? And leave the movement alone for a moment, and leave your legs bent. И оставьте сейчас на минутку это движение, пусть ваше колено останутся согнутым. And just think that next time you would like to put that knee on the floor on the right. И просто решите, что в следующий раз вы сможете положить колено на пол справа. Don't do it yet, I just tell you what to do. Не делайте этого сейчас, я просто скажу вам, что делать. And when the knee is as close to the floor as is comfortably possible, И когда колено будет так близко к полу, насколько это будет удобно и возможно, please then lengthen the right leg downwards on the floor. Пожалуйста, Lengthen the right leg. выпрямите правую ногу, положите ее на пол. So, Тогда, no, когда это don't, будет не not сейчас, now. No. а когда вы будете делать. Keep it bent now. Сейчас пусть ноги будут согнуты. Allow the right knee and start it now to go towards the right. А теперь разрешите правому колену идти направо. Allow the pelvis to roll towards the right. Разрешая тазу также немного скатываться направо. And then when the knee to the right as far as possible, И когда колено будет так далеко, как возможно, straighten your right leg on the floor. выпрямите правую ногу, положив ее на пол. Allow the right foot to slide downwards. Разрешая правой ноге немного назад пойти. Прямо. And then drag, pull the right leg up again, back through the same trajectory. И затем опять согните правое колено так по старой траектории, по прежней траектории. То есть вначале наклоняя его к полу. So you end up with the right leg bent again. Так что вы заканчиваете это движение правой ногой согнутой, так же как левой. So take a moment to familiarize yourself with this movement. Возьмите некоторое количество времени, чтобы познакомить себя с таким движением. Again, start off with your legs both bent. И опять начните с положения, когда обе ваши ноги согнуты. Allow the right knee to go towards the right. Разрешите правому колену пойти направо. Let the pelvis roll towards the right. Разрешите тазу немного подвинуться направо. And when the knee is as close to the floor as possible, И когда колено будет так близко к полу, как возможно, straighten your right leg. выпрямите правую ногу. And then bend it again, draw up the right foot on the floor. И затем, двигая правую ногу, опять согните колено So the knee по bends. старой траектории, так что колено сгибается. So the knee bends on the floor. Так что колено сгибается на полу. And at some point it suddenly feels right to stand the knee up. А затем в какое-то мгновение просто вы ощущаете, что сейчас верно поднять колено. See if you наверх. can find that point for yourselves. Посмотрите, как вы можете найти это положение для вас самих. Don't worry about blankets getting crumpled. Не беспокойтесь о том, что одеяло стягивается. So please don't lift your leg off the floor. Так что, пожалуйста, не поднимайте ногу с пола. In the process of lengthening and bending that leg, it's all the time supported by the floor. Во время того, как колено сгибается и нога расслабляется, она все время поддерживается полом. And begin to scan further along the body if you feel that movement happening anywhere else.
begin to notice if that movement happens as an echo anywhere else in the body. И заметьте, есть ли еще какие-то движения в теле, которые возникают как эхо этих движений, происходят вместе с ними. Stop moving for a moment and lengthen both legs Приостановитесь на секунду. and rest. Отдохните. The interesting question Интересный вопрос. is again when you move the pelvis, Это опять-таки, когда вы движете таз, what happens to the spine? что происходит в позвоночнике? Part of the pelvis, the sacrum, Часть таза, крестец, yes, is also part of the spine. это также часть позвоночника. So as you move your pelvis to the right, it's such a big movement. Так что, когда вы движете таз направо в таком движении, Does the spine notice it? замечает ли это позвоночник? In other words, you allow the movement to go through the body. Другими словами, разрешите движению затронуть все тело. Please bend your legs. Пожалуйста, согните ноги. And now the same thing with the left knee. И сделайте сейчас то же самое с левым коленом. First, a few times, just allow the left knee to go towards the floor a bit, then come back. Вначале несколько раз позволяя левому колену пойти к полу, а затем вернуться назад. Don't attempt to lengthen anything, to straighten anything. Не растягивая ничего. Just allow the left knee to go towards the left. Просто разрешая левому колену идти к левой стороне. Allow the pelvis to follow the movement. Разрешая тазу следовать за этим движением. And when you bring the knee back, И когда вы приносите колено назад, feel the rolling of the pelvis ощущаете перекатывание таза. and ask yourselves, what does the spine feel? И спросите себя, что ощущает позвоночник. And I can see that some heads are beginning to move. И я могу видеть, что у некоторых начинает двигаться голова. What has the head got to do with the knee? Что голова имеет вообще с коленом? Strange form of anatomy. Прямая форма анатомии. Again, rest for a moment. Странная форма анатомии. Just stop for a moment and rest. А теперь остановитесь, ненадолго отдохните. With your legs bent or long, it's up to you. С ногами согнутыми или вытянутыми, как вы хотите. In the adult world, we perceive movement very often in straight lines only. Во взрослом мире мы часто делаем только прямые движения, директивные. Again, it's interesting to go and see what small children are doing. Опять-таки интересно посмотреть, что делают маленькие дети. And small children never draw up their legs straight. И маленькие дети никогда не вытягивают ноги прямо. They don't sleep with their legs straight. Они не спят с вытянутыми ногами. You find that they have their knees opened up Вы обнаружите, что у них открываются колени or bent или сгибаются, when they rest on their backs. когда они лежат на спине. And when they try and draw up the leg, И когда они стараются вытянуть ногу, the knees go to the side and come up. Поднять ногу, колено вытягивается в сторону, приподнимается. There's nothing wrong with drawing the legs up straight. Нет ничего неправильного в том, чтобы вытягивать ноги прямо. It's only a question of comfort Это просто вопрос удобства. and the question of distribution И вопрос распределения of movements through the body. движений через тело. Please bend your legs again any way you want. Пожалуйста, согните ноги Free сейчас, world. так, как вы хотите. Это свободный мир. And now allow the left knee to go towards the floor. И теперь разрешите левому колену пойти к полу. Support it with the pelvis.
поддерживаемая тазом. So that you really feel that left leg can almost lie on the floor. Так что вы бы ощущали, что левое колено практически может почти лежать на полу. And then when you feel the support from the floor И затем, когда вы ощущаете поддержку пола for your left leg, вашей левой ноги, straighten it. выпрямите ее. And of course, roll the pelvis back to neutral. И, конечно, верните таз в нейтральное положение. So you end up with the right leg bent and the left leg long. Так что вы заканчиваете это движение с правой ногой согнутой и левой выпрямленной. And then you decide to bend the left leg again. И затем вы решаете согнуть левую ногу опять. So you roll the pelvis towards the left. Так что вы перекатываете таз немного налево. So that the left leg can feel the support of the floor whilst it's bending. Так что левая нога может чувствовать поддержку пола в то время, как она согнута. And then at some magical moment it's okay to bring the leg to standing. И затем, начиная с какого-то момента, вы чувствуете, что ее хорошо поднять. So play with that. Поиграйте с этим. Make sure you are breathing. Будьте уверены, что вы дышите. And please don't lift anything away from the floor. И, пожалуйста, ничего не приподнимайте над полом. Part of that left leg. Та часть левой ноги. And if it's only the foot. And if it's only the foot. Если это только стопа, it's always in contact with the floor. Стопа всегда в контакте с полом. And notice any sensations in your lower back. И замечайте все ощущения в вашей нижней части. Again along the spine. Вдоль позвоночника. Up to the head. До головы. Вверх. And please lengthen again both your legs and rest a moment. И, пожалуйста, согните потом ноги и отдохните немножко. Lengthen, yeah. Выпрямите их и отдохните. Please roll your pelvis a bit towards the right. Пожалуйста, переместите таз немного направо. Start dragging up the right foot on the floor. Начиная двигать правую стопу по полу. So the right knee begins to bend. Так что правое колено начинает сгибаться. And bring that way the right leg to standing. И таким образом поднимайте правое колено, пока оно не окажется согнутым. When the right leg is standing, когда правое колено будет согнуто, стоять, roll the pelvis to the left. Передвиньте таз налево. Start bending the left leg on the floor. Начиная сгибать левую ногу на полу. And when it's all right for you, stand the left leg up. И когда вы будете ощущать, что это хорошо для вас, выпрямите и поставьте левую ногу. Roll the pelvis to the right. Потом переместите таз направо. And allow the right knee to go towards the floor. И разрешите правому колену пойти вниз к полу. Begin to lengthen the right leg. Начиная выпрямлять, потом правую ногу. Roll the pelvis to the left. Передвиньте таз налево. Begin to bend the left leg on the floor. Начиная сгибать левую ногу к полу. And then gradually stand it up. Notice how the pelvis helps. И затем постепенно поставьте ноги наверх, замечая, как ощущает себя таз. Carry on lengthening and bending your legs with the help of the pelvis rolling. Так что продолжайте вот это вот сгибание колен на полу и поднимание их с движениями таза. And make it a pleasurable, playful, smooth movement. И сделайте это гладким движением, от которого вы можете получать удовольствие. And notice the moments where you inadvertently lift the leg. И заметьте положение, когда when you're lifting a leg off the floor. Когда вы поднимаете ногу над полом.
Notice if the feeling of smoothness and softness is interrupted at that moment. Заметьте, не прерывается ли в это время чувство гладкости, приятного чувства. And then please end up with your legs either long or bent, whatever is okay for you. Затем закончите эти движения с согнутыми ногами или с выпрямленными ногами, как это будет удобно для вас. Now in physics, well in everyday life actually, В обычной жизни или физике we know that the beginning of a movement needs most energy. мы знаем, что начинающееся движение требует больше всего энергии. For instance, if we try and push a car to get it moving, Например, если мы стараемся толкнуть машину, чтобы она двигалась. the hardest bit is to get the car from not moving to moving. Самая тяжелая часть – это заставить машину начать двигаться. And afterwards it's going like by itself. А потом она как бы сама уже идет. Unless it's uphill, of course. Если она, конечно, не на склоне, да. When we have to move a heavy piece of furniture, Когда нам нужно передвинуть какую-нибудь тяжелую мебель, we often put it on rollers. мы часто ее на колесике какие-нибудь ставим. And I can just see that piano on stage. И я могу вот отсюда видеть пианино на сцене. And that piano has little wheels. И у этого пианино есть маленькие колесики. Tiny wheels in comparison to the body of the piano. Очень маленькие колесики по отношению к всей массе пианино. Ever since man has invented the wheel, С тех пор, как человек изобрел колесо, there has been a recognition было признание, that effort can be reduced when we use a round object. что можно уменьшить усилия, используя круглые объекты. That rolling is an easy way of transport. Что качение – это легкий способ передвижения. Now begin to think of the pelvis in the body Теперь попробуйте подумать о тазе, as your big wheel, как о большом колесе. something that can roll. Что-то, что может катиться. And if you can set that rolling in motion, И если вы можете сделать движение его качение, then there's less muscular effort in the body. тогда вам нужно меньше мускульного усилия в теле. Please, with that idea in mind, once more lengthen and bend your legs the way I have just suggested. Пожалуйста, вот с этой идеей в голове попробуйте еще раз проделать те движения, которые мы делали только что. And really be generous with rolling of the pelvis to one side and the other. И будьте щедры, двигая, перекатывая таз в одну или в другую сторону. Don't feel worried about exaggerating it. Не беспокойтесь о преувеличении этого движения. And again, feel what else in the body begins to move with this movement. И опять-таки замечайте остальные движения, которые происходят в теле, когда вы делаете. And just let it happen. И просто разрешайте им происходить. You're having a wonderful time with yourselves. У вас замечательное время с самим собой. And please end up with both your legs long. И, пожалуйста, закончите это упражнение с вытянутыми ногами. Notice the contact with the floor after having done this movement. Замечая контакт с полом после того, как вы сделали это движение. And any other sensation that comes to your mind, your body. Затем посмотрите на те ощущения, которые приходят вам на ум, приходят в ваше тело. And now go back to your original choice of bending your legs and bend your legs again the way you have been doing it in a straight line up. Теперь вернитесь и согните ваши колени прямо. Do it slowly so you can observe sensations. Делая это медленно, чтобы посмотреть на то, как вы это делаете, и
наблюдать за ощущениями. And please 5 times bend and lengthen your legs in the habitual way. И, пожалуйста, 5 раз согните колени и распрямите ноги, как вы это делаете обычно. Notice which muscles you move. Замечая, какие мускулы вы движете. Notice what the pelvis is doing. Замечая, что делает таз. Notice your breathing. Замечая дыхание, как вы дышите. And notice how much of your body you involve in this process. И замечая, какие части тела задействованы в этом процессе. And when you have done it 5 times in this manner, И когда вы сделаете это 5 раз таким образом, then do it a few times in the other way, затем сделайте это несколько раз по-другому. where you use your central wheel, the pelvis, to roll left and right. Когда вы используете ваше центральное колесо, таз, для того, чтобы катить колени налево, через левое и через правое. And become a bit like a baby playing with his or her legs. И будьте немножко ребенком, который играет со своими ногами. Only you're a very programmed baby already. Вы уже очень запрограммированный ребенок. You're doing something very specific with your legs. Вы делаете что-то очень специфичное со своими ногами. And ask yourselves, what is the effect on any tension in the lower back? И спросите себя, есть ли какой-то эффект на напряжение в нижней части спины. Bending and lengthening the legs. The old-fashioned way. Когда вы сгибаете и разгибаете колени по-старому. Or the baby way. Или по-детски. And then please end up with your legs long. И затем закончите это упражнение с вытянутыми ногами. Any way you want to lengthen your legs. Любым путем, каким вы хотите вытянуть их. Your body is your responsibility. Ваше тело – это ваша ответственность. I said exercise. Закончите это упражнение. Закончите это упражнение с вытянутыми ногами. Always movement. Закончите это движение. Там понятно. Понятно. Да. And then please, И затем, пожалуйста, don't do it straight away. Don't do it straight away. I when I ask you bend your legs, just take a moment. я прошу вас согнуть колени, не делайте это прямо, And сразу. when you- Просто возьмите какое-то количество времени. When you hear the words, bend your legs, what kind of muscular activity starts going on straight away in your body? Когда вы слышите слова «согните колени», какого рода мускульная активность начинается у вас в теле? And please stop for a moment И, пожалуйста, остановитесь на мгновение. and decide if this is the way you want to do it, that's fine. И решите, каким путем вы хотите сделать это. Or decide that you may want to introduce a change. Или решите, что, может быть, вы хотите внести какое-то изменение. And please bend your legs with awareness И, пожалуйста, сгибайте ноги, осознавая, of what you're doing to yourself and что to вы your делаете comfort. с собой и со своим удобством. And end up with your legs bent. И закончите со своими ногами согнутыми колени. So please bend your legs Так что, пожалуйста, согните колени. and keep them bent. И оставляйте их согнутыми. If you can, have your arms alongside the body, Если можно, вытяните руки вдоль тела, any way that is comfortable to you. так как это удобно для вас.
Not above your head, but alongside. Не над головой, а вдоль тела, вниз. You know, you can turn the palms to the ceiling, Вы знаете, вы можете повернуть ладони к потолку palms to the floor. или к полу. What is most comfortable for you just now. То, что наиболее удобно для вас сейчас. And now please move your pelvis А теперь, пожалуйста, сделайте движение своим тазом in such a way так, that the small of the back comes closer towards the floor. That the small of the back comes more towards the floor. так, что низ спины, так, чтобы низ спины приблизился бы к полу. And then move the pelvis in such a way А затем сделайте такое движение тазом, that you can arch away from the floor. так, что вы смогли бы приподнять нижнюю часть спины над полом, увеличить расстояние. And move between the two possibilities. И подвигайтесь между этими двумя возможностями. And please forget what you have been doing so far in the last 3 days. И, пожалуйста, забудьте все, что вы делали ненадолго за последние 3 дня. We are not going to lift the head. Мы не собираемся поднимать голову. We are staying on the floor. Мы остаемся на полу. So don't have any intention to do anything special. То есть не делайте, пусть у вас не будет никакого намерения делать что-то специальное. Just roll the pelvis so once the back is more towards the floor, Просто подвигайте тазом так, чтобы нижняя часть спины была ближе к полу, the lower back, and once it's away from the floor. и чтобы она была дальше от пола. And initiating this movement И начните инициировать эти движения, by working with your feet. работая стопами. So once you push the floor a bit with your feet, То есть когда вы немного толкаете пол and the стопами, back can flatten, спина может выпрямиться, сделаться более плоской. and once you pull the floor with your feet, А когда вы хотите как бы потянуть пол ногами, as if to don't lift anything, не поднимайте ничего. Once you pull the floor with your feet, Когда вы стараетесь как будто притянуть пол as if стопами, to pull the spine towards your heels. как бы притягивая свой позвоночник по направлению к пяткам. And just explore this movement for a while И просто поисследуйте это движение некоторое время, till it becomes familiar. пока оно не станет знакомым. Allow space between your feet, давая пространство между своими стопами, держа их на каком-то расстоянии. The pelvis separates the two legs. Так, чтобы таз разделял две ноги. If you press your legs and your feet together, Если вы соединяете, сжимаете ноги вместе, then you go against your own skeletal structure. тогда вы как бы приступаете против своей собственной скелетной структуры. And you make muscles work all the time, И вы заставляете мышцы работать все время. just for lying on the floor. Просто для того, чтобы лежать на полу. Now again, ask yourselves, you're moving the pelvis, what does the spine feel? И теперь опять спросите себя, вы двигаете тазом, как ощущает себя позвоночник? The spine beyond the small of the back. Позвоночник выше нижней части спины. On top of the spine we have a head. Наверху позвоночника у нас голова находится. And I can see many heads beginning to move. И я могу видеть, как у многих из вас головы начинают двигаться. Some people seem to be nodding gently all the time, Некоторые как будто кивают слегка все время, like agreeing with everything that's being said. как будто они соглашаются со всем, что говорится. So carry on agreeing. Продолжайте соглашаться. And those who don't agree yet, just А те, кто еще не согласны, don't be in any hurry. пожалуйста, не торопитесь. And stop the movement, lengthen your legs, not automatic, take responsibility. И остановите движение.
not of lengthen the legs, but don't do it in an automatic way. With the legs. Lengthen. И приостановите это движение и выпрямите ноги. Но делайте это не автоматически, но подумайте об этом. Make a decision and Сделайте решение, решите что-то, а затем выпрямите их. Rest for a moment. И отдохните ненадолго. Again, check if anything has changed in the way you were lying on the floor. Изменилось ли что-нибудь в том, как вы лежите на полу? Is the floor growing harder or softer? Стал ли пол более жестким или мягче? And what's happening with your breathing? И что происходит с вашим дыханием? And please prepare for bending your legs again. И, пожалуйста, приготовьтесь к тому, чтобы согнуть свои ноги опять. That means decide which way you're going to do it. То есть решите, как вы это собираетесь сделать. And you only please yourself and no one else. И делайте это так, как это нравится вам, а не кому-то другому. And bend your legs. И затем согните ноги. And then start the same movement again. А затем начните то же самое движение. Опять Push and pull the floor with your feet. Отталкивайте и притягивайте пол стопами. And allow the pelvis to roll. И разрешите тазу перекатываться. So once you find that the small of the back is more in contact with the floor, Так что, когда вы обнаружите, что нижняя часть спины находится больше в контакте с полом, and once you find it coming away from the floor, и когда вы обнаруживаете, что она отходит от пола, and just feel how far along the back you can sense this movement. и просто почувствуйте, как высоко, насколько высоко по спине вы можете ощущать это движение. It's a bit like your spine was being rubbed against the floor. Это немного как будто вы трете позвоночником по полу. It's like you are polishing the vertebrae. Как будто вы полируете позвонки. Soft with your mouth. Be Пусть soft with your mouth and your face. у вас остается мягким лицо и рот. And just notice if your head is getting involved. И просто замечайте, участвует ли в этом голова. Now some people's heads are rolling. У некоторых людей голова перекатывается. Like to say yes all the time. Как будто они говорят «да» все время. A gentle nod. Мягкие наклоны. Some people's heads are sliding. А у некоторых людей головы качаются. So, do you know what your head is doing? Знаете ли, что делает ваша голова? Please put one finger on your chin. Пожалуйста, коснитесь одним пальцем, положите один палец на подбородок. For instance, your index finger. Ну, например, указательный палец. And your thumb on the top of your sternum. А ваш большой палец на грудину. And whilst you are rocking your pelvis, И когда вы перекатываете таз with the help of your feet, с помощью стоп, notice the distance between the two fingers. Заметьте, не изменяется ли расстояние между этими двумя пальцами. Changes at all. Изменяется ли оно вообще? And please find out. Обнаружите это для себя. For those where the distance is changing, Для тех, для кого это расстояние меняется, it's a question of the head rolling. это вопрос того, что перекатывается голова. So the chin can roll towards the chest Так что подбородок движется к грудной клетке, and roll away from the chest. а затем от нее. For those where the head is sliding, Для тех, для кого голова скользит, they find that distance stays the same. они обнаружат, что это расстояние остается тем же самым.
So can you do both? Можете ли вы делать и так, и так? Can you rock your pelvis Можете ли вы двигать таз and allow your head to nod? и разрешать голове покачиваться? Can you rock your pelvis И можете ли вы катать свой таз and allow your head to slide? и разрешать голове скользить? And how do you do it? И как вы делаете? And which one feels freer? И что для вас свободнее? And again, rest for a moment. И опять-таки отдохните на какое-то время.